Давайте тогда, ребята, будем начинать. Видеозвук есть. В общем, сегодня у нас очередной необычный созвон, но почти каждый созвон необычный, но сегодня очень необычный. Мы позвали психолога Дениса. Денис специалист в своем деле, специализируется в том числе на различных выгораниях, поисках себя и так далее. Денис, давай, может, тебе слово, расскажи там коротко о себе, тебе слово. Да, добрый день. Меня зовут Денис. Я психолог. Какого-то определенного направления нет, но сертифицированный я как гештальт-терапевт, если кому это интересно. Также в арсенале КПТ, НЛП. В общем-то, придерживаюсь комплексного подхода, скажем так. То есть, но классического, без всяких вот этих вот, без карт Таро и без всяких вот таких вот вещей. Если это важно, я в прошлом сисадмин, то есть у меня техническое образование, я 10 лет в свое время отработал сисадмином, поэтому кое-что да про IT знаю. Ну и плюс у меня довольно много клиентов айтишников. Круто. А еще я знаю, Вкратце что, все, Денис, да. ты используешь чат GPT в своей работе, это тоже плюс балл. Я использую Per- Perplexity. Мгм. Да, у меня он есть, очень нравится. Но моделька там, да, GPT у меня выбрана, совершенно верно. Супер, хорошо. А у меня вопрос такой, а что значит гештальт-терапевт? Так вот, в общих словах. Гештальт-терапия– это, ну, так скажем, система взгляда на вот этот мир. То есть это такое направление психологии, которое описывает этот мир, ну, так скажем, определенным образом. А так вообще, если вкратце, то гештальт– это про здесь и сейчас. То есть важно, что происходит здесь, сейчас, без там бесконечного копания в прошлом, там, в детстве, без всяких таких историй. То есть именно заточенная на вот реальность. То есть без И закрытия каких-то гештальтов, которые там тянут тебя с прошлого, что-то такое, наверное, или я ошибаюсь? нет, Нет? гештальты будем закрывать в том числе. Просто это такая вот расхожая такая вот история про Мгм. закрытие гештальтов. Ну, в общем-то, ничего в этом такого магического нет. Обычная классическая психология, основанная на более-менее каких-то доказательных историях, на исследованиях и опирающиеся на какие-то фундаментальные, общепризнанные труды. В общем, вот вкратце Мгм. так. Окей, хорошо. Еще последний вопрос такой, который мне еще интересен перед всем этим началом, и сразу перейдем к вопросам. Это вот насчет НЛП. Это как-то связано с гипнозом, то есть, по сути, ты можешь что-то человеку, ну, как бы внушить, или это вообще с этим не связано? Нет, нет. НЛП это не про гипноз. Гипноз это отдельная история. Вот, НЛП– это про программы, которые у нас есть и которые можно, так сказать, активировать, определяя определенные ключи, словесные в том числе. Если вот интересно, могу про это вот рассказать побольше, Ну, тогда, про вот если у нас НЛП. время еще останется, тогда мы вернемся. Ребята, думаю, больше беспокоят их вопросы, ребят, девчат, поэтому переходим, тогда перейдем к вопросам. Да, Самый основной, их прислали там 28 штук, но некоторые из них повторяются. Я буквально тогда первый прочитаю, он такой прям, короче, с болью написан. Кто-то просто коротко пишет, кто-то больше. Вот читаю первый вопрос. Короче, постоянно шарашит синдром самозванца, хотя я на самом деле, ну, я буду читать все от мужского рода, чтобы, короче, не было да. этого самого гендерного, короче, идентификации. Хотя на самом деле я там, короче, э, по сути, самозванец, да, там, ну, с накрученным опытом. На созвонах страшно отчитываться, на код-ревью напишут там парочку комментариев к коду, там что-то не так. Страх, что специалист с моим уровнем должен писать лучше, ошибаться по мелочам нельзя. В общем, страх за каждое действие. Страх one-to-one, это то есть встреча один на один с лидом.
Страх, что сейчас все это уволят, и человек пойдет работать охранником в пятерочку. Страх, при этом все еще человек прошел путь, там, условно говоря, год обучения, там, несколько месяцев собеседований, и не понимает, как меня вообще наняли, ведь есть куча кандидатов получше, кажется, что все это везение. В общем, очень много энергии уходит на такого рода переживания. В общем, синдром самозванца. Мгм. Так, но тогда давайте договоримся в терминах сначала. Вы тут смешали и синдром самозванца, и синдром отличника вместе. Вероятно, вероятно, вероятно. Я думаю, Да. такое есть. То есть синдром, ну если вкратце, то синдром самозванца – это не принимать свои какие-то достижения, да, и как-то обесценивать, и, в общем, всегда казаться каким-то немножечко не до. А синдром отличника – это стремление к совершенству. То вот если я что-то делаю, это должно быть великолепно всегда. То есть вот эта вот история. Я думаю, тут, наверное, вот это тоже есть в первую очередь. Наверное, все-таки Да, синдром да, да. отличника тут прям большую часть такую занимает, но просто одно от другого отделить сложнее. Поэтому давай, может, наверное, начнем с него. Вот, то есть хочется быть, чтобы было сразу все идеально, все круто, но Мгм. из-за этого идут переживания, что оно не идеально и не круто. Но давайте тогда с глубин тогда начнем. Будем на полный штык по возможности, да, копать. Ай. Это, конечно же, идет с невозможности, с неразрешения себе совершать какие-то ошибки. Вот почему их нельзя совершать, это вопрос уже индивидуальный. То ли это было, только, только что сказал, что вот гештальт это не про детство, но без него все равно никак, да? Это в том числе и про детство, но в каком плане? Сейчас постараюсь. Если в семье, например, да, или в каком-то в окружении, где вот человек вырос, на него оказывали какое-то влияние такое, что он должен быть всегда первым. Пятерка, да, четверка, ну, мог бы и лучше, а что ты не постарался? Как бы Мгм. хвалят только за пятерки. За какие-то ошибки недопустимы. Соответственно, ну, если опять же, давайте на полный штык, для вот ребеночка очень важно, чтобы его любила мама и папа, например. Если в семье нет такой истории, которая называется безусловная любовь, то есть это когда любят не за что-то, не за пятерку ты молодец, а безусловно. Окей, тройка, ну да, мы тебя все равно любим, условно говоря, вот эта история. Значит, ребеночку приходится заслуживать эту любовь мамы и папы. Как ее заслужить? Делать все лучше всех. Поэтому здесь вопрос к родителям. Прям они так делали. Не хорошо. Ну и, соответственно, формируется психика, выстраивает такую стратегию дальнейшую на жизнь, чтобы быть хорошим, а это важно. Потому что мы животные стадные, оценка со стороны нам важна. В той или иной мере. Для кого-то больше, для кого-то меньше. Кто-то вообще живет только ради вот этого. Но она нам важна. И соответственно, срабатывает такая вот установка. Чтобы тебя оценили, надо быть лучше всех. Если немножечко ошибаешься, значит, как бы нехорошо. Чем это плохо? М, Вот риска нет. То есть человек, чтобы не попадать в нехорошие чувства, когда он не доработал, когда он не лучше всех, он лучше туда не пойдет и ничего не будет делать. Чтобы не сталкиваться с какими-то неприятными чувствами, когда вот кто-то лучше, а он вот там вот не дотянул, его не похвалили.
Ну и, соответственно, потихонечку, потихонечку, потихонечку человек закрывается, он становится менее активным, э, всякие более-менее какие-то интересные, успешные вещи, проекты, они всегда связаны с риском. То есть может получиться, может нет. Самая невысокооплачиваемая деятельность – это там, где нет риска, нет ответственности. Соответственно, самая высокооплачиваемая, самая такая уважаемая, именно платят за то, где человек берет на себя ответственность и готов в случае ошибки, неудачи, какой-нибудь истории за это как-то ответить. Ну или как-то с этим столкнуться хотя бы и признать это. Вот для людей, у которых синдром отличника, прям, ну, такой махровый, ну, зачастую это невыносимо, и они как бы избегают. Тем самым они не совершают ошибок, и у них не вырабатывается навык, как справляться с тем, когда ты не прекрасен. Что же Соответственно, дальше делать? им становится еще сложнее. Что делать? Все зависит, ну, во-первых, осознавать это, то вообще-то ошибки крайне необходимы. Более того, к сожалению, этот мир устроен так, что мы растем и развиваемся только на своих ошибках. На чужих мало кто на самом деле учится, но именно сталкиваясь с какими-то трудностями, с проблемами и преодолевая их, у нас появляется опыт, что вообще-то вот тогда было вообще жесть, но как бы ничего, живой. И вот когда такие вещи накапливаются, у человека появляется уверенность в себе, повышается самооценка и появляется опыт, самое главное, что он, ну, не разрушится, да, что он не провалится в какую-то вообще там или еще куда-нибудь. Это становится для него обычной историей, и он вот разрешает себе ошибаться. Но важно это за собой замечать и разрешить себе ошибаться. Не ошибается тот, кто ничего не делает. Это вот синдром отличника может привести вот к этой истории. Ну вот вкратце, если так. Да, если будут какие-то уточняющие вопросы там или что-то такое, вы, не знаю, там напишите их как-то, да, потом мы можем к какой-то теме вернуться, и я могу кое-что там пояснить или по развернуте что-то рассказать, если это интересно. Да, если есть вопросы, вы можете писать в чат, либо руку поднимать, то есть по по какой-то теме будем, короче, по ситуации здесь смотреть, и либо там сразу давать голос, либо просто зачитывать вопрос. В общем, если я правильно понял, вывод такой, что, во-первых, нужно э, осознать такое, что такое есть, ну, что есть, или Да, что такое есть. Потом второй шаг – позволить себе ошибаться да. и просто наработать этот опыт совершения ошибок, чтобы потом посмотреть назад и сказать, что ну вот было же вообще кошмар, а оказалось, что и не кошмар. И со временем, короче, все это должно прийти в какое-то более-менее стабильное состояние. Слушайте, ну вообще как бы, да, история такая, что мы вот развиваемся, прогрессируем, изменяемся, только, когда нам некомфортно, когда случается что то вот такое вот нехорошее, нам не нравится. Потому что если все ок, а зачем нам что-то изменять? Все же ок. И поэтому, да, на протяжении какого-то времени можно просто прийти к тому, что вот эта способность обходить острые углы, не сталкиваться с какими-то ситуациями рискованными, например, она привела к тому, что, ну, вот развития нет. А что то вот у кого-то есть, а у меня нет. Вроде я же как бы умный, а что то как-то вот на месте и стою. Где был, там вот и остался. Потому что нет мотивации для того, чтобы как-то изменяться, как-то свои действия корректировать, как-то еще там что-то такое. Ну, вкратце вот. Хорошо, хорошо, спасибо. Тогда идем дальше. Следующий вопрос. А, Так.
прошу прощения, самозванца не станем рассматривать А у уже. нас еще, мы еще к самозванцу придем. Там прям каждый Хорошо. третий вопрос, он про самозванца. Просто я думаю, там многие, кто задавали вопрос про самозванца, они как раз-таки имели в виду, видимо, отличника, возможно. Но я думаю, мы к нему еще подойдем. Да. Следующий вопрос, наоборот, немножко в другую сторону. Как бороться с прокрастинацией, когда неприятная задача О, откладывается до последнего момента? Это тоже у нас частая проблема. Обучение– это тяжело, это, то есть нужно постоянно напрягать мозги, огромный объем информации, и буквально каждый первый студент, ученик, кто вкатывается так или иначе в IT, у него бывают периоды, ладно, там день-два, но бывает просто неделю, вообще ничего невозможно читать, даже и не хочется, и просто не лезет в мозг никакая информация. Так что проблема такая определенная есть. И, соответственно, человек просто лежит, ничего не делает, смотрит в потолок, ну, ненавидит себя и, возможно, еще и плачет. параллельно. Параллельно, да. Да, да, да. Слушайте, ну здесь как бы можно плавно перекинуть мостик самозванца, да? Не выработан навык преодолевать трудности. Вот он всегда как-то все вот давалось легко. Особенно тяжело каким-то талантливым на самом деле людям. Здесь вот про современных детей можно сказать. Сейчас в школу уже идут, в первый класс уже дети умеют читать, читать, кто-то уже английский знает, кто-то... Поэтому первые годы в школе им даются крайне легко. Потому что они уже все знают, что там, какие там буквы там изучать. Они все знают, и они думают, о, как прекрасно, по лайту все это дело проходит. А потом, когда начинается уже что-то новое, они с этим сталкиваются, а как бы в первые 3 года они, ну, на лайте провели. Ну и, соответственно, если также по привычке проходит обучение, ну, так, минимум надо сделать, хотя бы там троечек, хотя бы что-то, но чтобы вот не трогать. Соответственно, не вырабатывается навык этот, когда, блин, надо, неохота, но надо. Это во-первых. Во-вторых, прокрастинация может быть вообще много чем. То есть это же скорее последствия или симптом. Пример выгорания. Я уверен, будут вопросы про эту историю, да. Когда человек выгорел, он, правда, он лежит, все вот осознает, но сил чего-то сделать нет. Да, я Как думаю, бы это это. близко вот к этому. То есть здесь и как бы долгий-долгий марафон учебы, то есть, как правило, там учатся там 3-4 месяца, и в какой-то момент как бы вот яма такая. Так, значит, выгорание. Давайте тогда об этом, да, немножечко сразу же. Может быть, там Давай, что-то давай. Мгм. будет про вот эту историю. Выгорание– мерзкая штука. Из нее так вообще неприятно и долго выкарабкиваться. Лучше в него, конечно, не попадать. Что происходит вообще? Мы затрачиваем свои силы, энергии, какие-то психологические, эмоциональные, на работе, например. То есть мы вот отдаем. Не задумываясь о том, а откуда мы вот ресурсы получаем. То есть iPhone надо заряжать. Вот зарядка это в нашей жизни происходит откуда? Где вот ресурсы наши? Ну, если на Хорошо бы, работе, то, наверное, это какой-нибудь отпуск или, не знаю, там какая-то, как минимум, покупка или отдых. Но на учебе, когда ты год учишься, у тебя нет зарплаты, и ты можешь только как бы о чем-то вот впереди мечтать, и, по сути, никакого подкрепления дофаминового в твоей учебе нет. То есть одно, по сути, только, ну, ты только отдаешь, как вот ты сказал. да, но не совсем так. Есть какие-то базовые истории. Например, друзья, компании. Там вот отдыхаешь, ты там себя как бы снимаешь вот эту вот роль, ты там становишься собой, и как-то, в общем-то, тебя это наполняет. Отношения с девушками, вполне себе вот эта вот история.
Опять же, хорошая атмосфера дома. С кем-то, если живешь с родителями дома, да должно быть комфортно, а не вот это вот, что-то опять там сидишь за компом постоянно, займись там чем-нибудь, та-та-та-та-та-та-та-та. Понятно, что дома ты тоже в напряге, да, и не можешь как бы отдохнуть. Методы у каждого свои. Музыка какая-нибудь, спорт вполне себе в любом его проявлении, начиная от ходьбы, кончая, не знаю, ну, прям спортом. Тренажерный зал, бассейн, секции всякие, занятия, единоборства. Физиология наша устроена так, что после физических нагрузок у нас выбрасывается дофамин. Как раз про то, да, что ты сейчас сказал, что дофаминового подкрепления нет, деньги, хотя оно вот работает не всегда. Э, Надо, чтобы организм его вырабатывал. Опять же, любовь, доверительные отношения в семье, с друзьями, физическая активность, прям вот желательно очень. То есть она помимо этого вырабатывает как раз, возвращаясь к прокрастинации, такую черту, что вот как бы вот не хочется, но надо. И я пойду. И вот человек идет там или бегать, или в тренажерный зал, или еще там куда-то там. Ему лень, он бы поиграл бы в комп или что-нибудь там поделал, просто позалипал бы во что-нибудь. Но он как бы идет и делает. Это формирует модель поведения. У человека появляется навык, что вообще-то вот он вот не хотел, но он сделал. А теперь ему кайф. И он без этого уже не может. Он туда идет, потому что там его ждет дофамин. После физического упражнения он идет, ему прекрасно. Вот. Что еще сказать про прокрастинацию? Очень все индивидуально. Правда, выгорание нужно отслеживать. Нужно уметь отдыхать, нужно уметь восстанавливаться. Мужчина часто восстанавливается в пещере в своей, в одиночестве, например. Если особенно вот работать с людьми, там какая-то вот такая вот история, то отсутствие людей, побыть самим собой – это норм. Но важно разрешить себе это делать. То есть вот то, что ты вот тоже говорил, да, вот лежишь, ни хера не делаешь, но с осознанием того, что какого хера я вот опять вот здесь вот лежу, а столько надо делать, там задания какие-то надо еще, а вот лень – это не отдых. Разрешите себе отдыхать, выделите себе возможное время, час, два, по возможности. И это время с чистым сердцем, да, отдыхайте. Вот эти 2 часа не думайте, а как оно все сложится, а зачем, как, почему. Просто побудьте со спокойным сердцем. И не листайте вот рилсы или вот шоцы. Эта история не отдых. Когда вы так отдыхаете, на самом деле вы не отдыхаете. Вы отвлекаетесь, но отдыха не происходит. Ваша психика не отдыхает. От отдыха нужно устать. Когда вот что-то вот лежу, надо вот чем-нибудь уже вот заняться, а с шотсами такое не прокатит. Можно прям долго не устать. Ну, вкратце, я просто не знаю, довольно-таки обширная тема, и она очень индивидуальная, правда. Очень индивидуальная. Кто-то действительно изначально склонен к этому, у кого-то такой склад. Темперамент у нас, например, врожденный, характер приобретаемый, а темперамент врожденный. Поэтому ты можешь быть вот таким. Кто-то очень активный экстраверт такой, а кто-то медленный.
нужно хорошо бы себя узнать и подогнать эту жизнь, условно говоря, под себя, работать в темпе, который подходит тебе, чтобы выгорание не произошло. Не смотреть на остальных особо, как чего что. Присматриваться, сравнивать обязательно, чтобы там сильно не отстать. Но вот как-то вот стараться больше заботиться о себе. Денис, а вот ты сказал больше узнать себя. Это не совсем вопрос, но в продолжении этой фразы. А хотя бы так, коротко, это в какую сторону нужно копать, куда идти, чтобы узнать себя больше? Вот, чтобы понять, что вот ты А, такой, а не такой и так далее. Это вообще в какое направление? Насколько это сложно или это легко? это направление вглубь. Да. Вот как. Простой есть вопрос. Возьмите там, не знаю, или для себя попробуйте ответить на вопрос, а какой я? Я, дефис, ну и попробуйте. Вопрос, казалось бы, простой, но нет. Не такой уж он и простой. М, Чтобы себя узнавать, надо об этом говорить с кем-то. Надо, чтобы вообще, смотрите, все наше знание о том, какие мы, оно вообще-то от других людей. Нам когда-то кто-то сообщил, что мы вот такие вот. Ты умненький, ты симпатичная, ты вот ленивый, блин, такой вот, елки-палки. И если нам, например, на работе коллеги говорят, что там, блин, умный вообще, если у нас есть история для того, чтобы принимать это, то мы не ответим, ой, нет, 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 я вот совсем не такой, я другой, то мы убеждаем, что да, мы умные. Или, например, мы пользуемся популярностью у девушек. Девушки нам сообщают, что мы как бы привлекательны. Да, я такой. Вот, поэтому хорошо бы вытаскивать знание о себе, которое оно сейчас есть, и сверяться, что соответствует на самом деле тому, что есть, а то, что нам когда-то сообщили, то мы какой-то, не знаю, там, глупый, но мы вообще-то чувствуем себя умными. Нам вообще-то сообщили, что мы вот лентяи и ни хрена не делаем. А вообще-то нам просто было как бы неинтересно. Но мы про себя знаем, что мы вообще-то вот такие вот. Вот в этом пока покопаться, навязанные установки, они называются по-научному интроекты, вытаскивать на свет, рассматривать их, это вообще чье? Мое или мне об этом что-то сообщили, что я вот такой-то, а я, так как был маленьким или не знал, принял это на веру и теперь считаю это своим, что я вот такой. Ну, вот такой вот, да, процесс. Это прям, я думаю, такая непростая работа. Не за так, что там один вечер посидел, листочек Нет. выписал и такой, все. Я, короче, вот такой. Так и запрос-то, и вопрос-то непростой. И как бы. Но здесь что главное? Что главное? По большому счету, пока ты не узнаешь, какой ты, очень странно предполагать, что ты знаешь, что тебе надо на самом деле. Вот для начала бы, чтобы узнать, а что нужно, хорошо бы познакомиться с собой. Там за этим куча всего там. Какие мне подходят отношения, как я вообще с людьми, вообще люди мне как бы нужны или не очень. Мне вообще самому собой как? В одиночестве. Ок? Или мне нужен кто-то еще обязательно? Вот, ну там много всего. Но мы уже, ну, мы уже углубляемся. Тут мы сейчас уйдем куда-нибудь, да. Индивидуально все. Это да. Это что-то, наверное, похоже. Ну ладно, не буду сейчас про всяких Карлов Юнгов спрашивать. Это, может быть, потом, если время останется. Про тень. Да, про тень. Очень интересная тема, но вернемся к нашим IT. Вопрос следующий. Есть вопрос, короче, есть собеседование. Техсобес, Так, ну и вообще как процесс. То есть их, чтобы получить работу, нужно пройти там много собеседований. Это стресс, это страшно. И есть
две проблемы, связанные с этим. Первое– это тревога перед собеседованием. Прям настолько, допустим, зашкаливающая тревога, что человек выучил все, а он двух слов связать не может на собеседовании. Как вот быть спокойным, как удав? Это первое, ну, кроме валерьянки, там, условно говоря. Запрос такой. То есть сильная тревога, которая прям, ну, прям как захлебываешься, короче, от этой тревоги, прям ничего не помнишь. И второе, это когда большое количество неудачных собеседований, ну, один, второй, третий, и приходят всякие ужасные мысли, желание бросить. Это не мое, я не создан для этого. А, ну, короче, там сюда вкатываются только те какие-то специальные другие умные люди. Я точно, это не для меня, и не мое, я не смогу и так далее. То есть вот тревога, тревога и страх перед, такой цепенеющий, когда бывает даже такое, что это из моей уже практики, когда человек, ну, просто вот у него все есть, чтобы выйти на собеседование, готовое резюме, подготовка, а человек тянет месяцами. Вот прям, вот только вот оттягивая этот момент первого контакта даже вот там с HR, с тем человеком, который с той стороны. Вот, короче, вот собес до и после вот этот вот. Ну, тут важна какая история. Вообще неуверенность проявляется только при собеседовании или и в других сторонах жизни тоже? Я думаю, Здесь, здесь еще и созвон, то есть есть даже еще страх самого первого контакта с HR, это когда девушка HR просто звонит, ты говорит, здравствуйте, там, Михаил, я посмотрел ваше резюме, там 5 минут с вами пообщаемся, задает рядовые вопросы. Даже есть страх вот этого первого контакта, даже не самого технического собеседования, который идет м, следующим этапом, где копают глубоко, где, правда, можно там, ну, короче, обосраться, и этот страх этого, там, позора, я не знаю чего. Но есть даже вот страх вот первого контакта, когда, ну, вот это вот какой-то человек сейчас с тобой будет, в общем, взаимодействовать. Я думаю, это все и в реальной жизни тоже есть. Так или иначе, в какой-то степени. Ну, может быть, больше или меньше, но вот тут оно прям проявляется сильно. мгм. Ну, во-первых, хочется сказать, что это прежде всего навык. Как и любой навык, он нарабатывается и вырабатывается. Нарабатывается он с опытом. То есть чем, ну, отвечая на первую часть, да, вопроса страх там собеседования, очень интересно узнать, а чего именно страшно, что произойдет. К Вот сожалению, нету подробностей. Я думаю, у всех какой-то я, страх такой я к разный тому, да, свой. что хорошо бы, если бы такой неуверенный, ну, я так подозреваю, молодой человек, он бы задал себе вопрос такой, а чего именно мне страшно? И взял на листочке и расписал бы самый негативный вариант неудачного созвона. Вот просто вот представил его. Что такого страшного может произойти? Вот собеседование, вот оно вот началось, или что там? Ну, и HR будет смеяться над тобой, скажет, ты врун. Не знаю, ну, я фантазирую сейчас, что может быть самое страшное. Ну, прям вот просто начнет хохотать. Такого ни разу не было это. Но он Хорошо, ну, такое начал. допустим. Вот давайте катастрофический. Вот он вот, значит, созвон, видит, что там человек всего там трясет, и там какой-нибудь лютый HR, допустим, да, говорит, а что ты так разволновался-то? Выдумал тут все в резюме, что ли? Ты сам-то вообще знаешь что-нибудь? Чуть с Вот, вот, опытом вот работы, так, вот так. ты куда вообще собрался идти? Господи, ты что, вот это вот. Окей, пусть будет так. То действительно произойдет в твоей жизни после того, как это собеседование закончится. Ну, что произойдет? Да ничего не Я, произойдет. да, то есть это все в голове. Ты это будешь воспринимать как историю, что ты попадешь куда? В стыд, что произойдет. Это важно очень осознавать, что этот страх, он не объективен. Это не вопрос жизни и смерти. Да, это как минимум. Это не вопрос, это собеседование не поставит крест на твоей карьере, например. Это всего лишь одно из собеседований.
Вообще-то у тебя всегда есть опция кинуть контакт, не знаю, прервать онлайн там конференцию, если тебе что-то не подойдет. Я, кстати, всем так и говорю. Если совсем страшно, просто ноут хлоп. Просто все, вопросов никаких нет. Важно также понимать, что не только ты заинтересован в этой в работе, но и в тебе заинтересованы. Причем, открою тайну, в тебе заинтересованы больше. Потому что ты молодой сотрудник, перспективный, вот не знаю возраст какой здесь, но вообще-то для здравой организации, да, какой-то молодой человек, молодой специалист, пусть даже с небольшим с резюме, это закрытая книга. Его горизонт не видно. И на первом собеседовании его не рассмотреть. Поэтому очень важно тут все-таки, сейчас, извините, что-то, да, осознавать, что страшного случится. Негативный сценарий самый. Вот пропишите себе и соотнесите с реальностью. Вот очень часто после этого тревога спадает. Это во-первых. Во-вторых, чем дальше, тем будет легче. Придет все-таки какое-то осознание, уверенность в себе. Если человек неопытный в новой профессии, ему откуда набраться уверенности? Этого нет. Это нормальный процесс. Волнение– это нормальный процесс. В том числе это и точка вот роста, о чем мы говорили, да, что это трудно, это страшно, но если ты справишься, молодец. Если не справишься, молодец тоже. Ты набрался смелости и пошел туда, где страшно. В этом случае вот результат не важен, по большому счету, для тебя. Ты сделал шаг, несмотря на то, что тебе было страшно, много сомнений, но ты его сделал. Вот примерно так. У Камиля есть вопрос. Камиль, Да. давай. Здравствуйте. Вопрос по поводу, как сказать-то, буду повторяться, вот этого самого вопроса. Вопрос, конечно, не мой был, то, что ты сейчас, то, что вы сейчас ответили, на который вы ответили. Можно на Это, «ты». ну, давай. А это случайно не идет из детства, допустим, со школы, то, что, к примеру, там, не знаю, ученики, одноклассники, учителя тебя гнобят, булят тебя, и, соответственно, у тебя самооценка там снижается, ну, понижается, и у тебя появляется некая неуверенность, и уже оттуда, ты, скажем так, ноги оттуда растут, и сейчас на собеседовании, если я, допустим, сижу, и появляется неуверенность, вот не корни ли оттуда идут, не со школы, так, к примеру. Мгм. Они могут идти не то, что со школы, они могут идти еще из детства, где там стыдили тебя, но мы возвращаемся к тому, что стыдили, и из-за этого не выработался навык, потому что не было возможности. И, конечно, попадание, когда тебя там застыдили, там что-то такая история, конечно, оно имеет место быть. Но у нас сейчас просто формат такой, что у всех своя история. Да? У кого-то там был буллинг, кого-то стыдили в семье, например, кого-то вообще очень часто бывает такое, вот ругают за двойки, а за пятерки не хвалят, и поэтому самооценка. А за пятерки воспринимают как должное, например, да. И поэтому, правда, самооценка низкая. Как я уже говорил, все наше знание о нас, от других людей, в том числе от вот одноклассников, это есть такая история. Но важно это осознавать, что, например, ты сейчас не тот маленький третьеклассник, да, пятиклассник, которого там перед всем классом, к примеру, застыдили у доски, да, что ты такой тупой тут не можешь тихо вот рассказать нам, заикаешься тут стоишь. Ты сейчас вообще-то уже взрослый, так-то плюс
минус. И вот ресурсов у тебя больше. Самое главное, что у тебя есть способность отвечать и постоять за себя. Тогда не было ее, а сейчас есть. Но это все прорабатывается все-таки индивидуально. Ты сейчас задаешь вопрос, конечно, все из детства. Все привычки из детства, да, все как-то вот эти вот истории из детства. Но и что? Ну вот был такой опыт. Да, вот оттуда вот неуверенность. Как это поможет тебе сейчас? Ты знаешь, откуда это. Прекрасно. На вот личных каких-то вот на личных терапиях можно туда сходить, это все там проработать, да, вот эта история. Но тебе нужен ответ и выходить на собеседование завтра. Я скорее в этом, да, ключе. Ты ничего не сделаешь со своим прошлым там до завтра, за неделю, за месяц ничего ты не сделаешь. И поэтому в этом плане вот из прикладного вот такой вот. А тогда все оттуда, действительно, правда. Окей, понял. Спасибо за ответ. Получил ответ. Если, да, что-то еще, давай уточняй. Просто Смотри. смотри. Да, сейчас. Мгм. Здесь э, очень все индивидуально. Так же, как и каждый человек индивидуален. Да, вот и подход к каждому. У всех своя история, своя семья, своя школа, свои отношения с одноклассниками. Поэтому говорить вот так вот за всех и за все, ну, такое себе. Поэтому я стараюсь скорее так вот, ну, более прикладной. Если есть какой-то вопрос, там, не знаю, там, личный, с какой-то историей, хотя бы так вот, мне бы будет просто легче. Так сложно. Все, окей. К примеру, допустим, мне в борьбе, скажем так, с таким стрессом помогает, по крайней мере, спорт. Я, к примеру, А, сейчас на 49-м дне 100 дней по 100 отжиманий. То есть у меня такой некий челлендж. Я на 49-м дне сегодня. И, в принципе, благодаря этому, скажем так, челленджу у меня самоуверенность поднялась, повысилась. Если ребятам это поможет, ну, ну, просто говорю, озвучиваю, вдруг поможет. мгм. Ну, я бы здесь вот расширил немножечко эту историю. Как я уже говорил, да, спорт, фитнес, какая-то любая физическая нагрузка, кому какая возможна, он крайне положительно сказывается на всем, в том числе и на самооценке, в том числе и дофамина. А для мужчины спорт, для молодого человека, вообще меняет его восприятие. Простите меня, я вот не знаю, девушки здесь есть, нет? Но вот для Есть, есть. Но, есть, может быть, да? они молчат, но у нас их достаточно Нет. много. Ну окей, хорошо. Я просто тогда стараюсь как-то, да, деликатно это довести. Когда ты чувствуешь свою физическую силу, а она у тебя прирастает по мере вот то, что ты сказал, например, отжиманий, ты, условно говоря, чувствуешь способность, что если что, я вообще-то могу и двинуть, меняется сам подход, выпрямляется осанка, вот ты становишься более уверенным. Ты в принципе по жизни становишься более уверенным, потому что у тебя появляется опция втащить, ну, простите за такое, да, что вот если что, как бы, то я вообще-то уже могу. Для мужчины это крайне положительно сказывается на всех аспектах его жизни. На вот отношениях с девушками, с друзьями, на уверенности вообще по жизни. Конечно же, это все проецируется и на уверенности в собеседовании, в работе, в коллективе, ну и так далее. Помимо красивого тела, оно становится лучше, а ты ж на себя смотришь, думаешь, вот, уже да. Со всех сторон рекомендую.
У нас есть вопрос из чатика. Возвращаясь к прошлому вопросу, я думаю, так, если получится, это, скорее всего, не получится коротко, но если так вот, что там коротко, с чего начать, точнее, с чего начать, что начать гуглить для того, чтобы начать знакомство с самим собой? Вот так вот, такой вопрос. В каком направлении, короче, вообще Мгм. мыслить, думать? Вообще человеку для этого нужен человек. То есть вот здесь вот чат GPT, вот здесь его слабое место. Потому что, чтобы, что значит знакомиться с собой? Это значит заходить в какие-то забытые неприятные уголки, что-то там вспоминать, свой какой-то стыд, позор, страх, там какая-то вот еще история. Мы часто себя туда не пускаем сами. А когда есть человек, это, кстати, не обязательно психолог. Если есть, например, доверительные отношения, там вот у девушек это есть, например, история, часто встречается, чаще, но тоже не часто. В семье, если есть доверительные отношения с девушкой или с женой, где можно о чем-то поговорить и зайти туда, вот рассказать о чем-то. То есть, смотрите, наши самые сокровенные страхи какие-то, вот стыдливые какие-то моменты, они все у нас там со временем обрастают защитами. Они нам неприятно, нам их вспоминать как-то не очень. Когда мы вдруг о них вспомним, о моменте нашего стыда или какого-нибудь позора, нам прямо так, блин, как же было стрёмно тогда, вот эта история. Они обрастают защитами. Когда их задевают, например, или касаются какой-то такой темы, мы обычно агрессируем, да, мы обычно злимся. Это вот реакция, это срабатывает защита. Или переводим тему куда-то туда, но не касаемся. Самому себе сложно до себя докопаться. Какие-то общие, да, там интроверт, экстраверт, есть сайт тестами, не знаю, могу потом скинуть в чат, там кучу тестов, но именно до глубины докопаться, почему я такой, почему я веду себя так, почему я выбираю такой тип отношений, например, почему я постоянно в в тревоге, например, почему этот мир для меня небезопасен. Другие как бы начали здесь, да, вот эта вся история, а я вот постоянно что-то не могу вот расслабиться. Это все в ходе беседы все-таки выясняется, спрашивается, и, и человек сам для себя приходит к какому-то выводу. Сам. Не кто-то им говорит, а он сам что-то находит. Ну, вкратце так. Самому с собой сложно. Можно что-нибудь нарыть не на то. Это вот такие разговоры на кухне, короче, со старым другом за бутылкой Бутылкой чего-нибудь. пива. Не, Да. здесь, опять же, надо быть осторожным, потому что с другом как опять происходит? Ты им говоришь, а вот там что-то там вот было как-то стыдно, я вот к девушке там подошел познакомиться, она мне сказала, ты что вообще, ты кто вообще, пошел отсюда. Такой, да ладно, не ссы, у тебя таких еще 1000 будет. И что? Здесь важно, чтобы друг был специально подготовлен, да, чтобы он не давал каких-то там советов, чтобы он там не применял свой какой-то жизненный опыт. У меня такое было там, и как бы я вот с этим так-то вот обошелся. Как обошелся с этим он, вообще может не подойти тебе, например. Ну, просто не будет в арсенале такого. А я ему там сразу же по роже дал и все такое. А ты думаешь, как человека по лицу? Ну, вот, то есть, как бы, вот примерно вот такая история. Что Аккуратнее. касается спорта, вот есть тоже вопрос в чате, там даже лайк кто-то поставил ему. То есть вопрос интересный.
То есть в обратную сторону качает. Стоит ли отказаться на время от тренировок по дзюдо, если там дофамина не особо много, так как там всегда вырабатывается агрессия к оппоненту? Просто если я буду дружить с оппонентом, то я буду слабее. Дофамин возникает только после победы. Есть вероятность, что на собесе мне этот род деятельности будет мешать. Такой суперспорт. Ну, здесь как бы история в приоритете. Если правда человек хочет заниматься профессионально дзюдо и вырабатывать вот эту вот агрессию, сагриться как-то, не знаю, дофамин вырабатывается, да, от победы, но он вырабатывается, еще раз повторюсь, просто от физических нагрузок. Важно понимать, что ты от этого получаешь. От спорта этого, от дзюдо. Но ты же проигрываешь не всегда. Не всегда. А злишься со злостью, насколько я помню, да? Вот эти вот поклоны, вот это вот уважение к сопернику, да, они как раз и призваны к тому, чтобы как бы напомнить, что это только спорт, ничего личного. И я не совсем понимаю, как это может отразиться на вот работе, что ты будешь злым постоянно Ну, то есть, допустим, нет ходить. побед какое-то количество времени, то есть нет дофамина и все, короче, расстройства одни. И пришел на собес не настроенный, без счастья, которое дает спорт. Мгм. Ну, здесь как бы история про то, что если не получается в одном виде деятельности, да, ну, не всегда получается, то откуда такая фантазия, что не будет получаться и в другой? М-м. Вообще не так. То есть я не вижу здесь никакой связи. И важно понимать, зачем ты это не делаешь. То есть тебе дзюдо зачем? Какая цель у этого? Если это комьюнити, и если это правда спорт, ну, к этому надо и так вот относиться. То здесь не вопрос жизни и смерти, и не знаю, там, ну, агриться после там поединка или что я проиграл. Опять же, ну ты не можешь проиграть. Надо давать себе право ошибаться и проигрывать. Это опыт. Как ты с этим будешь справляться? А что ты проиграл, и тебя вот развезло? Нет. Надо учиться справляться со своими ошибками, что в жизни бывает и так. И от этого не впадать в какое-то уныние, да, что типа, у меня не получается, и как бы, ну его нахер. Слуху сложно сказать, но вот как-то так. То есть бросать или не бросать – это всегда выбор, что ты там получаешь и что тебя там напрягает. Вот хорошо бы, если бы ты сравнил бы плюсы и минусы и сделал бы для себя какой-то вывод. А еще хорошо бы, чтобы есть такая теория шляп, она, по-моему, называется, эта история. Ну, кратенько сейчас, да, многим, ну и вообще как бы это такая общая история. То есть ты приходишь на работу, одеваешь шляпу сотрудника. Отработал, выходишь, повесил шляпу сотрудника, да, приходишь домой, одеваешь шляпу там сына или там молодого человека, или кого-то еще, или мужа. Потом ты идешь с друзьями, одеваешь третью шляпу. Ты вот с друзьями. Потом ты чей-то сын, у тебя есть мама, ты сын. Так, у тебя есть брат там и сестра, ты вот брат чей-то. И вот эти все вот вещи, вот эти вот 5, например, да, сколько насчитали, потом там появляется разный там отец и так далее. Это все ты. Но ты везде вот разный. Да, ну и конечно же, шляпа дзюдоиста, не забываем. Вот это все ты. Но ты здесь везде вот разный. То есть на работе ты не такой, как с девушкой. С девушкой ты не такой, как с мамой. С мамой ты вообще не такой, как с друзьями.
Ну и точно, ты дзюдоист не такой, как на работе. И вот если эти все вещи присутствуют и вот развиты все вот эти черты, то когда одна из них, например, перестает быть, например, отношения закончились, но у тебя есть поддержка, у тебя еще есть спорт, работа, друзья, да, братья, ты на них подпираешься. То же самое, что с работой, когда какая-то неудача, у тебя есть поддержка, семья. А вот если человек полностью влетает в какую-то одну сферу, например, в отношения с головой, ну, влюбленность, это как бы всегда в слиянии проходит, то, соответственно, когда эти отношения заканчиваются, у человека случается трындец. Потому что этих опор нет, он их не замечал, он и над ними не работал, не прорабатывал, не вкладывался, не проводил время с друзьями, потому что все время был с девушкой. Забил на работу, да, потому что все время был с девушкой, там, например. И когда эти отношения закончились, вся эта конструкция у него осыпалась. Ровно так же опасно влетать с ногами в работу. Вот люди, у которых вся жизнь – это вот работа, для них какое-нибудь увольнение – это просто катастрофа. Весь их мир схлопывается. И важно иметь вот различные вот эти вот роли, вот эти вот опоры. Напоминаю, это все ты, но ты в каждой в этой роли вот разный. И это такая конструкция здорового человека, да, она такая устойчивая, и тогда не так страшны потеря отношений, потеря вот работы, уход с дзюдо, например, да, потому что есть еще какие-то сферы. Ну, вот так вот. Спасибо. Теперь вопрос будет немножко в другую сторону. Из спорта и агрессии и дофамина переходим в вопрос, как адаптироваться в новой команде, когда я себя чувствую чужим. Это уже, вероятно, вопрос, когда человек вкатился, получил работу, попадает в новый коллектив, в новую команду и чувствует себя чужим. Но он там и правда пока что чужой. Он Ну, же это да, новенький, он да. же только пришел. Во-первых, осознавать это. То ты, во-первых, действительно только что пришел. Чего это вдруг ты сразу же станешь своим братишкой? Это как бы нет. Эта история, она вырабатывается, опять же, со временем, как-то там к тебе присматриваются, ты присматриваешь, смотрят на твои дела, ты смотришь вообще на вот этот коллектив, а надо ли тебе вообще в него вливаться? Может, там вообще какие-нибудь дебилы. Может быть, вообще они тебе не подходят. Тебе зачем к ним? Это вполне себе нормальная история. Э, Как? Опять же, у каждого свои стратегии, выработанные, возвращаясь со школы и с детства. Ну, в основном со школы. Потому что если, например, человека булили как-то, да, вот, или за что-то там, за какой-то неопрятный вид, за лишний вес, там, да, какие-то еще там вещи, у него выработалась стратегия. Стратегия наблюдателя. Вот чтоб ему не прилетело, да, во-первых, он сам первый на контакт практически никогда не идет. Потому что были случаи, да, он пошел, его там жестко отшили при всех или еще чего там хуже, типа кто ты такой. Все, он закрылся, и поэтому сейчас он смотрит, присматривается. Ему нужно больше времени для адаптации. У него больше потребность в безопасности. Он должен ее для себя максимально сначала обеспечить. И когда она станет для него безопасной, он туда войдет. Скорее всего, он будет ждать, пока его кто-то туда позовет и пригласит. Вот. Есть
Люди, которые, ну, просто на изи это делают, да, вот они вот такие вот. Вот они входят, но это, я думаю, вопрос не от таких. У таких людей таких вопросов не возникает. Как, опять же, на самом деле, ну, если уж так, по-хорошему, это быть собой и не изображать и не изображать из себя кого-то, кем ты не являешься, но как ты думаешь, ты такой понравишься, будешь смотреться круче, лучше или что-то такое. В дальнейшем все равно все станет, ну, более-менее ясно, а ты заколебешься оправдывать возложенные на тебя, которые ты сам на себя навалил, какие-то там ответственности. Поэтому вот быть естественным и доброжелательным. Вот. Ну, вот если вкратце. Не знаю, как еще это сказать. Спрашивайте конкретно какая-то ситуация. Не Здесь знаю, как сказать. следующий вопрос, он как раз продолжение, в принципе, этой темы, и ты на него, в принципе, ответил, но, может быть, ты что-то хочешь добавить. Я думаю, мы как раз оттуда к самозванцу-то и подойдем наконец-то. Вопрос О, следующий. Следующий. Ну, тут как бы три вопроса в одном. Ну, вот я их по порядку. Первое, как бороться с синдромом самозванца. Второе, как показать себя с положительной стороны, особенно на испыталке. И туда же, это все от одного человека, как быть более самоуверенным, чтобы показать, что ты шаришь в деле, шаришь. шаришь, шаришь, шаришь. Больше, чем есть на самом деле, шаришь или что? Ну, Или как просто минимум, так? не показать, что ты не шаришь. То есть, ну, я думаю, здесь больше про то, как уверен, как на уверенных щах, короче, вести себя. Не там трястись, как лист, а в целом, короче, показать те знания, которые есть. Больше, чем ты знаешь, ты не покажешь, но хотя бы показать то, что ты есть, то, что знаешь, эффектно и эффективно. Ну, что-то в таком Мгм. виде, я думаю. Как бы ни забито это звучало, надо самому в это верить. Да, вот самая правдивая ложь или обман – это та, в которую ты сам веришь. Вот если ты сам веришь, это чувствуется. Это считывается на подсознательном уровне. Людьми, я думаю, сами вы знаете таких людей, примеры, да, вот смотришь на человека, он вроде еще ничего не сказал, а как-то уже его вот зауважал. То он вот, какую-то он вот уверенность излучает. Откуда эта уверенность? Он еще рот даже не открыл. Ну вот он, как-то вот чувствуется эта история, как власть имеющий. Ну давай, как, что еще раз первый вопрос был? Как Первый вести вопрос, он как себя раз-таки был про, дружелюбно? про самозванца, как бороться с этим синдромом. А второе, это, ну, как обрести уверенность на испыталке, как показать себя с положительной стороны, а не с отрицательной. Ну, я так понимаю, человек Мгм. боится какого-нибудь там факапа жесткого, там, не знаю, что-то такое, что он не то что-нибудь ляпнет, скажет или будет вести себя Мгм. не так, как он считает, что нужно себя вести. Ну давай сначала про самозванца, да? Напомним, самозванец – это когда, ну, ты как бы такой, да, ничего там особенного, ну, вот как бы, да, что я тут умею, ничего я тут не умею на самом деле, вот это какая-то история. Если не вдаваться вглубь, да, вот в этой вот истории, откуда он вообще взялся, да, потому что хорошо на самом деле понять, он вообще откуда. Это кто такие прекрасные люди, кто вот ну, заставляет тебя сейчас жить вот с этим. Во-первых, это его обнаруживать. Как только ты вот начинаешь сомневаться, опять же, внутренне посмотри внутрь себя, прислушайся. Ты вот сейчас вот волнуешься, за что? Вот там вот перед собеседованием, что я вот как-то вот ничего, я как вот, а ты вообще-то кто? Ты начинающий программист, к примеру, начинающий. Какого хера ты от себя требуешь, ну, как от мидла, да, например, там вот каких-то вот знаний там или что-то такое. Не относись к себе адекватно. Ты не ничего не знаешь, но
вот и не все не знаешь. Трезвая оценка. И пусть она будет всегда немножечко с авансом. Потому что, правда, ты можешь лучше практически всегда. Вот то, что ты думаешь, что ты вот как бы вот молодец, вот успешно там сделаешь что такое, ты точно можешь, смог бы еще лучше. Практически всегда вот такая история. И надо понимать, что на той стороне, на собеседовании, тоже сидят люди, которые все прекрасно понимают, что ты начинающий, что нет у тебя там какой-то мега там компетенции и вся вот такая история. Но У какой-то нас как раз таки мы делаем вид, что у нас есть все компетенции мира, мы все медлы, поэтому вот здесь сложнее немножко ситуация. То есть вы мы уже медлы. должны Ну, соответствовать, да, мы должны соответствовать этому уровню. То есть мы медлы, мы готовимся на медлов, но в голове где-то там сидит, что мы не готовы, потому что мы не сеньорами знаем. должны быть сразу Типа же того. уже. А, нет, ну тогда это вообще другая история. Значит, у вас уже есть какой-то опыт, какой-то путь. Уже вы прошли какие-то там собеседования. Обращайтесь к нему. То есть когда-то вас уже выбрали. Э, Что-то да вы уже умеете, что-то вы уже сделали. Опять же, посмотрите на себя со стороны. Если бы вы оценивали человека со стороны, вот что бы вы могли про него сказать, как про специалиста? Ну так-то. Он вообще как? Шарит, не шарит. Да каждый шарит и соответствует требованиям рынка, иначе бы на собес не позвали, собес бы не был пройден. А если он пройден, тем более мы же учим то, что нужно сейчас рынку. Если человек прошел собес, он может работать тем, ну, куда он попал. Говорит уверенно, значит шарит, в комментариях пишут. Но это тоже скилл. Попробуй-ка говорить уверенно. Это тоже навык, потому что говорить уверенно, речь, да. Но, возможно, чуть позже все встанет на свои вот места, но будет возможность подтянуть. Но говорить уверенно– это классный скилл, правда. Но в этом, смотрите, какая штука. Чтобы говорить уверенно, надо быть по жизни уверенным. Так-то по большому счету. Потому что, как мы уже говорили, да, люди смотрят не только на слова, и не столько на слова, да, они славливают какие-то вот мимические невербалики. Это чувствуется, это проявляется во многом, в движении, в тембре. Человек никуда не спешит, человек говорит негромко, он знает себе цену, да, вот это вот история. Но для этого нужно за себя знать, то я вообще-то ок. Вот если это знание про себя есть, конечно же, и речь становится уверенной. И правда, самое главное, у тебя есть уверенность, то если ты даже ничего не знаешь, чего-то не знаешь, ты очень быстро этому научишься. Ты очень быстро там посмотришь, попросишь помощи помочь тебе, да, уверенный человек не боится просить о помощи. Уверенный человек не боится показаться слабым и неучим. Это вообще-то нормально, что ты чего-то можешь не знать. И это абсолютно нормально обращаться к другим за помощью. Вот если это есть, это значит уверенность и самооценка то есть это когда ты просишь о помощи, ты не чувствуешь себя ничего не знающим. Ты знаешь, но не все. Вот
вот это не знаешь, но зато в другом как бы каком-то аспекте или в другой сфере ты как бы еще фору дашь. Ну вот, примерно так. Я вот не знаю, отвечаю ли я на вопросы. Вы, пожалуйста, да, пишите, потому что здесь как бы такая тема обширная. Меня может куда-нибудь унести, там, да, вы меня там останавливаете тоже. И какой-то конкретикой там, да, меня тоже там Хорошо, Денис, будем ограничиваете. останавливать, но пока, я думаю, все, короче, все слушают, открыв рот, там комментарии пишут. В общем, пока все ок. В Хорошо. общем, все круто. Я просто, да, я просто действительно не знаю, какой формат будет более приемлем. Поэтому меня, правда, может куда-нибудь заносить туда, куда не надо, а о каких-то вещах, важных для вас, я могу их не заметить и пропустить. Тогда вы, ну, уточняете. Окей, если что, буду, Да, короче, пометки делать. Денис, вот нам еще такой момент очень важен. Ну, в целом этот вопрос понятен. Чтобы, грубо говоря, научиться врать, нужно не врать, научиться а нужно врать. прожить. Нужно прожить, поверить, уверенность. И вся эта вербалика, она идет изнутри, Или а пока верить ты сам в себе не то, что поверишь. ты говоришь. Искренне Вот. поверить в то, что ты говоришь. Это тоже вполне... Но это тоже не так просто. В таком случае у меня вопрос. К примеру, если, ну, ты говоришь, вот 10 лет отработал сисадмином. Я тоже Да, сисадмином являюсь, правда, у меня 3 года опыта. привет. Ладно. К примеру, ты знаешь что-то, да, а я пришел к тебе в компанию, я новенький, там зелененький, но с каким-то опытом. Я разбираюсь, но если я в чем-либо не разбираюсь, я подхожу к тебе и с Да. уверенным, конечно же, скажу, чуть не проматерился, с уверенным лицом, это будет смотреться зашкварно или нет? Потому что я сейчас работаю, у меня есть коллега, который является ведущим программистом, ну, сисадмином. Я как бы программист первой категории. Я к нему иду, как бы знаю, но не все, потому что он там давно работает, а я недавно устроился. Вот есть нюансы, которые у нас появляются, как сказать, в ходе работы. То, чего я не знаю, я иду к нему и спрашиваю, а он мне не говорит. Вот. Он говорит, типа, ну ты же работал, ну ты же должен знать. А я говорю, я даже, там, не знаю, пароли от учетной записи не знаю, ты мне не предоставил. Как я это должен знать? В общем, к Мгм. чему я веду разговор? Не покажусь ли я тупым, если, к примеру, устроюсь на работу, как, к примеру, iOS-разработчиком и пойду что-либо спрашивать к старшим? Камиль, давай я отвечу на этот вопрос. Здесь, может, Ага. Денис не совсем в контексте, как это у нас происходит. Когда ты устроишься на работу iOS-разработчиком, и у тебя будут возникать тупые и глупые вопросы, которые, может быть, тебя это удивит, возникают у всех, кто вышел, вкатился, получил работу. Первые недели две у тебя будут возникать сотни, ну ладно, десятки глупых вопросов, и для этого существую я. Ты сначала эти вопросы отправляешь мне, и, как правило, 80% на который я тебе говорю, это нормальный вопрос, иди к лиду и спрашивай его. То есть тебе не нужно будет размышлять, можешь ли ты это спросить или нет. Как правило, 80% это вопросы, действительно, которые ты можешь узнать только у лида. Но на 20% я тебе скажу ответ, это сделай вот так. Это является ответом на твой вопрос? Да, все. Мгм. А я, можно еще, давай, с Да, конечно, конечно. психологической точки зрения, да? Давай, давай. Тут смотри, какая история. Сидит, значит, чувак, он там работает, условно говоря, 10 лет, весь такой из ума сшитый, и приходишь ты. Ну, ты кто? Конкурент. Потому что это ты сейчас пока новичок. А пройдет пару лет, а почему тебе, ну, не взять на его место тебя, например? Поэтому здесь нежелание его помогать так-то. Здесь, во-первых, вопрос к его мироощущению и к его самооценке. Это он уже, похоже, побаивается взращивать конкурента. Поэтому давай-ка ты там иди, обосрись там где-нибудь. Все увидят, какой вот умный я, какой я ценный, и будут знать, как набирать тут еще штат. Лучше, кстати, зарплату его отдайте мне.
Вот. Может быть, вполне себе вот такая история. Может быть. Поэтому, когда ты идешь к старшему, например, да, но не то чтобы с поклоном, но вот эта история, что Сергей Николаевич, то вот вы такой здесь весь умный, но не так прямо словами, да, там не хочу вас там отвлекать своими глупыми вопросами, но не могли бы вы мне помочь? Вы точно в этом вот разбираетесь. Вам стоит слово сказать. Или хотя бы скажите, где мне поискать ответ. Вот так вот. Как-то вот уважением, с признанием его вот этой истории. Потому что человек наверху чаще всего, не всегда, опять же, да, но прям ему это приятно слышать. Вообще-то, да. Это я заметил, кстати, Ну, когда у нас к серваку, в общем, надо было подключить общие папки, сетевые папки, а у меня доступа к учетным записям не было. Я к нему обратился, типа, какая учетная запись, какой там пароль нужно ввести. Он такой, я не знаю, плечи расправил, да. спину выпрямил, пошел довольный, на лице уже улыбка. Не знаю, это был самый первый раз, пока я тут полгода работаю на этой работе, то, что он заулыбался и с уверенностью пошел мне помогать. И ничего не вякнул, то есть не стал ворчать. Я был Ну, удивлен. ну, хочет он уважения и почтительности, не хватает ему этого в жизни. Ну, дай ему это, что. Тебе не сложно, а зато отношения и жизнь твоя упростится. Ну, что как бы такого. Спасибо, понял. Хм. Мгм. Окей, хорошо. Тогда следующий вопрос. Мы немножко его касались уже, но здесь такая более расширенная версия. Это про гигиену труда и отдыха. Есть ли рекомендации, сколько нормально времени уделять работе и учебе, сколько отдыху? Как правильно отдыхать, чтобы не перегореть? Тоже был, ты рассказывал про спорт, но вот в целом, то есть просто есть история, что многие, они где-то работают сейчас на какой-то работе и параллельно учатся. Мгм. И из-за этого, ну, то есть ты с работы приходишь, и ты не отдыхать идешь, а ты идешь еще и вот там 4 часа, 3 часа что-то учить. Вот какой баланс найти в долгосрок, чтобы там на полгода, год не перегореть от этой истории? Как вообще соблюдать эту гигиену труда и отдыха? Хм. Кто-то, не помню кто, по-моему, не буду врать, говорю, что смена трудовой деятельности уже является отдыхом. Это вот такая история. Но если без шуток, то правда у каждого эта история своя. Но очень хорошо бы, помните вот эту вот теорию о шляпах, да? Вот надо не забывать шляпу оставлять в том месте, откуда ты вот вышел. Ты с работы вышел, ну, оставь ее там. Вот не тащи вот какие-то напряги, например, там какие-то конфликты из дома, из работы домой. И наоборот. Понятно, что это легко сказать, да, но хотя бы это вот отслеживать. Методы отдыха очень индивидуальны для каждого свои. Для кого-то медитация, для кого-то пивко, для кого-то, правда, какой-то активный образ жизни, для кого-то катки. Вполне себе, у каждого свой. Важно, опять же, призываю вас отследить то, какие вот ресурсы в вас входят, от чего вы питаетесь, что вас наполняет, что вам нравится, где вы отдыхаете, и сколько из вас выходит. Потому что, повторюсь, если на работе отдаете, в семье приходите, отдаете, на вот основной вот работе отдаете, и вас везде пилят, и что-то требуют, и, например, нигде не хвалят, негде тщеславию вот этому, что ты такой молодец, и так много работаешь, или учиться пошел, умница, вот у тебя получается. Вот если вот этого нет, ну, то батарейка разрядится. Обязательно. Это во-первых. А во-вторых, ну, я уже сказал, да, что отдыхать нужно себе разрешить.
Разрешить. Не лежать на диване или проводить выходные с мыслью, блин, а мог бы ведь там еще поработать там, или там, блин, а завтра вот там на работу, а что вообще, а то ли я выбрал, а может не мое там. Нет, вот 3 там часа условно или вот день вы себе разрешаете о всяком говне, простите меня, не думать. Вот придет понедельник, вот, может быть, буду думать. Но сегодня тот самый день. Пошли все нахер. И поэтому вот снимайте себя ответственность. Ответственность очень такой серьезный критерий к выгоранию. Учитесь отслеживать что вашей ответственности, а что не вашей. Есть вещи, которые от вас не зависят, как это ни странно. Вот возьмут вас на работу, на собеседование, как оно пройдет, оно же зависит не только от вас. И не только от вашей профессиональной подготовки. Может быть, вы прекрасно подготовлены, но нужна девушка, например. Вот хочет начальник девушку себе. Ну, ты хоть 7 пядей будь во лбу. Или наоборот, приходит девушка, но у нас вот мужской вот там вот коллектив, а если появится девушка, все вот это начнется. Нет, девушек нет. И девушка умница, вообще красавица, все знает. Ну, просто вот начальник вот такой вот. И он ее не возьмет. Не потому, что проблема в ней. Потому что у него какая-то вот своя вот задача, о которой неизвестна тебе. Абсолютно. Поэтому здесь учитесь не брать на себя излишней ответственности. Разгружайтесь. Чем больше ответственности, тем больше ваша батарейка жрется. А если еще ответственность там, за семью, как там обеспечить, там, не знаю, там какие-то еще там на работе, учеба, какие-то проекты, кредитная карта, какая-то вот такая история. А еще ж у нас и фон же такой неспокойный в стране-то и в мире вообще. Это ж вообще, что произойдет там? Если еще и по этому поводу еще гоняться, то это вообще прям. Если кто-то просматривает телеграм-каналы там или что-то такое, вот оттуда, за ленточкой, прекращайте это делать. Вот прям прекращайте. Ничего хорошего, ничего полезного, ничего важного вы там не увидите. А ваша психика расхерачится. Вот прям призываю. Если кто-то вдруг это делает, ничего важного вы не пропустите. Точно. Будет что-то важное, узнаем все. То есть получается, короче, новости все скип, негативные в первую очередь, читаем только добрые. Позитивных там нет. Позитивных нет, да, читать-то Так что нечего. здесь как бы, да. Ну, не приспособлена наша психика, во-первых, к такому потоку информации, а во-вторых, еще и к такому негативному потоку информации. Опять же, отслеживайте, что у вас входит. От этого очень сильно зависит. Да, если вы смотрите какие-нибудь, не знаю, шоу научно-популярные, там, интервью, подкасты там смотрите, ютубчики, там, астрофизика, вот это вот все. Класс. Вообще прекрасно. Вот научные темы, компьютерные, новинки, тесты видеокарт, вот эта вся история. Окей. Вечная тема. Прекрасно. Все остальное, это будет из вас сосать. Прям Так, вот давайте норм. тогда, ребята, вот Давай. прямо сейчас, пока я следующий вопрос читаю, все зашли в свои телеграммы и прямо сейчас отписались от всех негативных источников информации, пока я читаю следующий вопрос. А то, что я А, Каца смотрю, это нормально? какие карты? Кац, Максим. КАЦ? Да. Ну, на твоей Даже совести Ну, оставим. такое себе, Я в черном, токсично. я в черном списке, да? его Да. посмотреть Не-не-не, просто тут не же... верится. Да-да-да, Он не такой говори. негативный вообще несет, он такой негатив несет, его прям послушаешь, как будто сейчас вот все прям развалится, Ой. у нас прям нету никакого шанса на спасение, все.
все. Ну, то есть, ладно, извините, я не могу, я просто... Смотри, ребят и девушки, отслеживайте свое состояние. Вот вы вот что-нибудь посмотрели, вам как? Если вы вот, блин, раздражились, да, вот у вас вот это вот, блядь, доколе там или что-нибудь, вот какое-то возмущение или вот прямо вот негодование, все, нахер, нахер, не надо. Независимо от того, кто там, какое там мировоззрение там исследует, да, вот эта история. Вот важны ощущения. Опять же, смотрите, по большому счету, неважно, что происходит на самом деле, да, вот, ну, реально, важно, как вы к этому относитесь и как вы на это реагируете. Если вы, условно говоря, очень сильно реагируете на истории с бездомными собаками, нахер из ленты убрать. Если вы, ну, вот на что вы вот включаетесь эмоционально, и это раздергивает вас, убирайте. Хотите помогать собакам, помогайте, перечисления делайте, но не надо отслеживать, что там нашли собаку с щенками, она без лапки, вот это. Если вы к этому чувствительны, не надо. Вам зачем это? Старайтесь, учитесь, кто еще, да, заглядывать вовнутрь и слушать себя. Вам как вообще? Ок или не ок? Вот какая-то такая история. У каждого правда свое. У каждого свое. А если лайкать Вот. этих котиков в рилсах? Вопрос такой получается. Тут и котики, и одновременно рилсы. С точки зрения психологии это норм или нет? Смотреть Вот с рилсы с точки котиками. зрения нейрофизиологии это не норм, это... Там же как идет история? Котик, нарезка с каким-нибудь стендапом, потом там какой-нибудь, а вот как правильно готовить шашлык, а потом какая история там, да, посмотрите, я там на яхте или что-то такая история. Это бесконечная вещь, которая затягивает, на которую подсаживаешься. Хер спрыгнешь потом. То есть вот эта вот история, на нее подсаживаешься, сложно спрыгнуть. Это потом перетекает, что только так ты и отдыхаешь. И вот отвлекаешься только так. На самом деле, конечно же, ты не отдыхаешь. У тебя мозг включен, у тебя зрение включено, у тебя внимание включено. И так можно провести часов несколько, легко. И это такая привычка, которую лучше не вырабатывать. Потом заколебешься ее заменять. Короче, Макс, не Вот. надо. Лучше А не лайкай на котиков. котиков смотреть умиление вообще прекрасно. Вот прям кайф. Вот это да. Опять же, для кого как. Может, Кого не проще кота триггерит. завести? Или в котов кафе сходить Кота по кафе, да. возможности, да. У меня чистосердечное признание. Давай. Я, Лайкаешь? я как... Нет, не в этом плане. Я как-то подсел на шорты, на YouTube шорты, именно Мгм. на мобильном устройстве, на айфоне. И чтобы от этого как-то уйти, я пытался удалить YouTube, я удалил YouTube, потом по итогу ломка началась, я пошел уже через Safari, начал смотреть, и так по кругу, типа, надоело через Safari смотреть, спустя какое-то время скачал, там, опять YouTube, опять так по кругу, и вроде как уже более-менее начал себя держать в руках, скажем так. Ну, просто к примеру, даже сидишь на работе, если задачи нет, то все, ты Да, сидишь, YouTube, именно шорты, блин, да. я не знаю, хочешь 15 минут что-либо посмотреть, просто потупить, пока время, там, не знаю, как необходимо, ну, допустим, до часу надо посидеть, а время 12:45, и ты такой потом время смотришь, у тебя уже 3 часа. Такой, блин, я Мгм. же на 15 минут хотел. Вот. Здесь есть еще одна неприятная история. По ходу того, как мы влетаем в соц, они, то есть, влетают в нашу жизнь, у нас деградирует способность усваивать и сохранять внимание на больших объемах
текста на больших подкастах, на больших интервью. У нас потребность в быстром дофамине. Быстрый. Что-нибудь там поржать, улыбнуло. Дальше это они же... В общем, это не только убийство времени и не отдыхает мозг, деградируют нейронные связи, если уж так вот по-серьезному, которые отвечают, правда, за длительное удержание внимания, за развитие какой-то истории, да, что... Денис, я Поэтому где-то на эту тему слышал мысль, что если ты смотришь ТикТоки, Рилсы и всю вот эту историю, то ты точно не начнешь читать какую-то большую книгу. То есть у тебя будет гораздо меньше мотивации и сил какую-то книжку прочитать. То есть слишком много там надо усилий, чтобы получить какой-то результат в долгую. И нет, ты, может быть, и начнешь, ну, не но ты не закончишь, да. сможешь закончить. Ну, просто физически не сможешь. Нет такой у тебя опции. Ну, она как бы все, ее нет. Особенно, если этого не было, ну, в школе, да, когда-то вот. То есть вообще никогда человек не славливался с большими текстами. Никогда. Ну, все, а с чего он вдруг с этого слуха словится? Нет такой способности. Это навык. Его надо будет вот развивать или снова, или повторно, или вот освежать. И какой-нибудь большой там подкаст полуторачасовой, но будет уже в 2, в 3 захода посмотреть. Сразу То как есть, бы... мгм. И То есть, то, скорее всего, как это случается, ты начинаешь смотреть какой-то интересный подкаст, 20 минут посмотрел, думаешь, все, пошел, досмотрю завтра, а там уже новое вышло. И ты уже смотришь снова. И про то, блин, забываешь. Ты вот и там не вникнул. И это, в общем, все остается в лучшем случае на половине просмотра. то есть в идеале будет Камилю отписаться от Каца и начать читать, допустим, Карла Юнга книжку Войну и мир. «Войну и мир». Это И не вчераш- финансовый и вчерашний, совет, да. и вчерашние видосы смотрю, и сегодняшний еще начну смотреть, да. Мгм. Так, ну давайте следующий вопрос переходить. У нас еще есть вопрос, который называется так. У знакомых, у друзей и в целом по статистике, это, видимо, очень важно, что как бы человек смотрит, как вот там. Короче, у друзей, у знакомых и в целом по статистике прогресс в карьере, запятая, и получение знаний идет в разы быстрее, чем у меня. Это меня дезморалит. Что тут сказать? Промежуточные финиши не важны. Важен только в конце концов. Кто там придет первый? Опять же, не надо себя ни с кем сравнивать. Кто-то спринтер, да, кто-то медленно запрягает, но потом на вот рельсы встанет, и зато потом его с пути не собьешь. Учитывайте свою комфортную скорость. Жизнь– это не только вот работа. Помните, да, опоры, не забывайте про них. Это ваша устойчивость. Даже если сейчас они кажутся неважны. Ой, простите меня. Да, я что-то уже. Что там вот эти с братьями, сестрами, там, или с мамой, куда они денутся, общаться. Я вот лучше вот поработаю, или там с отношениями, да. У меня сейчас там приоритет карьера, например. Я сначала построю карьеру, а потом заведу отношения. Ну, такое себе. Жить лучше сразу же разнообразно, так сказать. Да, вот. Поэтому, если работа, ты смотришь на других, какой-то у них прогресс, опять же, вопрос в чем? Прогресс в чем? В карьерном Ну, росте, в быстрее они зарплате. катились, мы быстрее получили повышение, там, я думаю, так понимаю, что-нибудь такое. Это, да, но это как выражается? В деньгах? Ну, скорее всего, да. Допустим, я не знаю всей истории, но, допустим, история такая, что у меня зарплата 100 рублей, а вот у него уже давно 300 рублей.
Или я еще учусь, а вот он или она уже на 2 месяца раньше меня, там, позже начали и раньше получили работу. Ну, раньше начали, позже получилось. Ну да, и что? Ты это уже не изменишь. Ты начал позже, чем вот они. Поэтому, соответственно, и достигнешь чего-то попозже, скорее всего. Может быть и нет. Ты разгонишься, да, ты вольешься в эту тему, она тебе станет интересной, и ты вполне себе, если тебе это интересно, если тебе это нужно, если ты мотивирован, а разница как там у других? Зачем смотреть на других? Двигайся со своей скоростью. Мы об этом говорили. У разных людей разная скорость. Опять же, сильно только не отставай. Да, ты как бы, объективно на себя смотри со стороны. Рассматривай себя как сторонний наблюдатель. Ну, ты сказал про вот этого человека. Вот он вот бездельничает сильно. Или как бы все-таки он достаточно уделяет времени, и просто в его жизни, например, он не может больше времени уделять, например, работе или там учебе, потому что у него там жена и двое детей, которых надо там забирать из садика, например, да, там возить по секциям. Какая-то такая история. Прислушивайтесь к себе. Сильно будете быстро бежать, перегорите. Будете медленно, отстанете. Можете отстать, правда, сильно. А потом впадете в уныние. Типа, вот, как же так? Прислушивайтесь к себе. С другими себя сравнивать не нужно. Точно, абсолютно, точно. Я в Хорошо. такие моменты говорю себе, у каждого из нас разный старт. И И скорость финиш. разная, и финиш разный. Ну, Все по идее, разное. да, допустим, смотри, я живу сейчас в Казани, как сказать, 19-го года. Грубо говоря, я тут ничего не имею, и, допустим, смотря на других людей, есть тут богатые районы, есть более бедные, скажем так, и смотря на богатых людей, когда мне кто-либо что-либо говорит такое, то что вот, у них такое есть, я сразу, бывает, перебиваю человека, говорю, постой, смотри, ты сейчас там-то, там-то, ты работаешь кем-то, кем-то, у тебя родители такие. А теперь подумай, вот у этих людей, допустим, казанцы, которые там живут в 7-м поколении уже здесь, у них квартиры, все есть. Я говорю, у них старт другой. У тебя старт один, у них старт другой. И, соответственно, ты на них не смотри, у нас у каждого разный старт. Не стоит им завидовать. Ты тоже этого добьешься. Вот такого, вот так я говорю обычно. Хорошо, Плюс Камиль. надо, конечно же, учитывать особенности людей. Пример может быть какой-нибудь человек, склонный к шизоидному типу, да, который может просто погрузиться и просто 2 дня не вставать. Просто он будет там вот что-то делать или с каким-нибудь аутическим спектром, например, э, Илон Маск, например. У него вот расстройство аутического спектра на самом деле не сильное, но есть. Он прям вот он вот там и спал в офисе, да, вот вы знаете эту все историю, я так думаю. Он вот прямо вот загорается идеей, он вот весь там. Но так могут не все. И это неправильно так быть. Но он достигает вот, вот результатов. Но вопрос, счастлив ли он? Не знаю. Или, может быть, счастлив тот, кто всесторонне вот развивает свою жизнь. Может быть, у него ощущения от этой жизни более яркие, более полные. Не знаю. Здесь вопрос, опять же, критерий успешности. Он в чем? В деньгах одна история, в насыщенности, в яркости другая. Окей. Мгм. Камиль, давай в следующий раз только поднимай руку, у нас тут есть немножко очередь, и сразу так не вклинивайся. Вика, давай, у тебя вопрос, говори. Знаешь, вот у меня такой был вопрос, я раньше думала его Лёше задать, но думаю,
тебе, наверное, лучше. Вот похожие на вот этих вот с историей про этих казанцев коренных и тех, кто только приехал. Вот мы же тут как бы, ну, все iOS-девелоперы. У нас зарплата, ну, так скажем, выше среднего. Особенно если ты живешь где-нибудь в регионе. Ну, то есть я вот, э, ну, вот мне скоро должно прийти там, вот, и вот, получается, за вот этот месяц, в августе в начале. И я такая думаю, блин, ну это все космос, какие-то космические деньги. И, ну, я вот не знаю, я вот, например, немножко боюсь, ну, вот другим людям про это рассказывать. Ну, там, может быть, зачем, может быть, не нужно кого-то триггерить, потому что как-то раз я у меня есть родственница, я ей рассказала, ну, там, про своего там бывшего парня, он тоже был разработчиком, вот, и у нее прям такая злоба в ней поднялась, как будто, я не знаю, вот, мы там живем кое-как, ну, а вы там с жиру беситесь. Я такая думаю, ну, с какого жира? Мне сейчас туда отдай, сюда отдай, все уже, жир закончился. Ну, не знаю, в общем, как будто люди порой так, ну, так тебя воспринимают. Ну, наверное, это от них зависит, что вот у них какая-то злоба внутри есть, там, потребности, которые там ты не закрываешь. Ну, еще порой вот я когда рассказываю друзьям, что вот, ну, вот вы знаете, я вот сегодня целый день сидела, работала, у меня проект ломался 30 раз, я его чинила, они такие, ну вот, это не проблема у тебя, вот у меня там ребенок, там, у меня там спина от него отваливается, я думаю, ну да, действительно. Я вообще живу прекрасно, наверное, дома. У меня это относительно все стабильно. Вот. Только проект ломается по 30 раз. Вот. Ну, короче, как-то так, да. Вот как вот с людьми? Ну, то есть я понимаю, у нас у всех свой путь. Но, ну, я не знаю, есть люди, наверное, просто какие-то не очень адекватные, доброжелательные, понимающие. Мгм. Смотрите, какая история. Мы не можем контролировать, как люди обойдутся какой-то информацией, да, которую мы им доносим или сообщаем. Это не в нашей власти. Вот они могут обойтись по-разному. Хрен знает, что там у них, но у них свой мир, своя жизнь, свои проблемы, своя система ценностей, да, вот эта история. То, что, о чем говорите вы, ну, какое-то окружение у вас, как бы это помягче сказать, обесценивающее. Да, вот так вот. Ну, ничего вы с ними не сделаете на самом деле. Мы не можем переделать других людей, и мы не можем, опять же, контролировать, как к этому отнесутся, как они на что-то вот отреагируют. Мы ждем от них одной вот реакции, а получаем другую. Это, кстати, называется проекция. Не знаю, знаете ли вы, что такое проекция? Стоит об этом вот рассказать? Если стоит, напишите, тогда я Стоит. расскажу. Я лично слышал это слово, я его представлял немножко в другом формате, поэтому если можно чуть-чуть нас просветить. А, В общем, это когда мы свои мысли, свои ценности, как бы, да, ставим себя на место другого человека и представляем, что он поступит так-то, или нам ответит так-то, или как-то отреагирует так-то, исходя из своей картины мира. Потому что мы бы сделали так-то. Но тут история такая, что все люди очень сильно вот разные. Поэтому что для тебя, например, является недопустимым, для другого человека норм. А что для тебя норм, для него вообще непонятно. Как так вообще можно жить? Абсолютно. И, соответственно, из-за этого твое представление о том, как какой-то человек отреагирует на действия, там, на слова, там, на какие-то истории, они очень часто не оправдываются. Поэтому вот ожидать какой-то вот реакции, например, можно ожидать какой-то, ну, от людей, например, которых знаешь, да, с которым там общий вайб какая-то, вот такая вот история. Ты предсказуемый, да, какие-то. Ты знаешь примерно картину мира этого человека. А так, делая что-то и представляя, что будут такие-то
какая-то обратная связь, вот часто мы вот ошибаемся. Это вот и называется проекция. Мы, то есть, проецируем свой ход мыслей, свои ценности на другого человека. Это надо делать с осторожностью и замечать это в себе. Да, вот. Это, кстати, давайте к собеседованиям, да, вот эта история. Вот страшный HR, который вот он меня увидит, скажет: ты вообще кто, что, господи, в этих тут, кто только уже не идет в разработчики, ты с чего думаешь, что вот он так думает? Ты откуда знаешь? Что вообще у него в голове? Ты зачем фантазируешь? Абсолютно бесполезная история. Там свои процессы, своя жизнь, свое настроение именно в этот день, например, да. Вообще от тебя зависит половина, другая половина там. Потому что там не объект, там тоже субъект. Он постоянно меняется в строении там каких-то историях. И он, кстати, сильно очень отличается от тебя, если что. Это надо знать. Мгм. Виталий, вопрос у тебя? Да, у меня вопрос вот про шляпы. Есть у нас разные шляпы, которые мы можем Давай. одевать. И вот, Мгм. допустим, у нас с одной шляпой проблема, и постепенно у нас и другие начинают. Ну, то есть раньше у тебя была там поддержка, а постепенно у тебя начинает просаживаться. То есть как восстановить опять, вернуть себе эти опоры? С каких начинать? С которой самый слабый или которые уже сильны? Не, начинать надо, конечно, всегда с того, что легче, что ближе. Да, надо начинать с того, что легче, как и в тренажерке, как и в любом деле. А потом уходишь в процесс, потому что если возьмешься за что-то сложное или давно заброшенное, может сразу не получиться. Или как-то там что-то, и прям вообще там усы тогда повиснут, типа, у меня ничего не получится. Нет, очень важен, как в дзюдо, положительный опыт, да, опыт победы. Бери за то, что вот как бы близко. Опять же, что для тебя важно? Разные приоритеты. Для кого-то семья– это святое, для кого-то нет. Кто-то, правда, вырос в такой семье, где ничего хорошего и не было. Для кого-то кто-то опирается на друзей, кто-то на жену, на девушку, да, это весь мир, как бы, вот эта история. Но хорошо бы, правда, поддерживать вот эти все вот основные истории. То есть это вот работа, реализация для мужчин особенно, дом, там отношения для женщин особенно, но и для мужчин тоже это важно, да. Потом пойдут там дети у кого-то есть обязательно, мама с папой обязательно, но есть, конечно, не какие-нибудь говнюки ужасные. Что еще? Друзья, подруги обязательно. Обязательно. Это такая история, когда все вот рушится вдруг и некуда. Очень есть простая история. Вот если у тебя машина заглохнет, например, ты кому позвонишь, чтобы он приехал и тебя оттащил? Вот такие нужны. Не просто там поболтать, попить пиво, но это тоже норм. Но кто тебе приходит на ум? Кому ты позвонишь? Девушкам, например, там, да, какой подруге позвонишь, да, когда там в случае чего? Или, может, друг там какой-нибудь. Вот такая вот штука. И и кому можно позвонить там посреди ночи, и кто встанет из теплой постельки, да, и приедет к тебе там, перекроет воду, например, которую прорвало. Кто эти люди? Вот в таких нужно, конечно, да. Мама с папой практически единственные люди, ну так-то по-хорошему, которые будут любить тебя безусловно, всегда. Да, неважно, что ты добиваешься успеха, не добиваешься успеха, они тебя любят всегда. Будут
и будут любить всегда. Дети такая же история. Но мы говорим сейчас о здоровых историях, да. С отношениями такой себе, потому что что-то он перестал удовлетворять моим высоким стандартам. Найду-ка я кого-нибудь еще. Ну, с родителями такого нет. Вы никогда не перестанете удовлетворять их высоких стандартов. За редким исключением. И то, это скорее какая-то такая изуродованная забота из-за любви. Это чтобы ты был лучше, поэтому мы тебя постоянно будем. Чтобы ты еще вот рос, потом нам скажешь спасибо. Ну, такой себе способ проявления любви, но это все равно любовь. Ну, вкратце, вот так вот. Ага, спасибо. Окей, у нас тогда будет следующий вопрос из формочки. Здесь, в принципе, два вопроса, они похожие, но читаю один, может быть, потом следующий. В общем, есть неуверенность вследствие собственных силах. Неуверенность, вообще не верю в том, что смогу получить работу. Это, видимо, тот, кто еще учится. А если ничего не получится, то как тогда оправдать потерю такого большого количества времени, сил и возможностей? Ведь все это время жил мыслями о том, что вот сейчас сменю работу, уже вот-вот и заживу. А этот момент все оттягивается, оттягивается. Положительного подкрепления немного, терпеть, крепиться, ужиматься все меньше и меньше сил. Вопрос об отложенной жизни. Так, принося завершение жизнь. Ну, отложенная жизнь это, наверное, все-таки пошире, чем этот узкий. Но не узкий, а был более узкий вопрос. Ну, как справиться? Как справиться с тревогой неудачи? Можно так, как бы, с боязнью неудачи. Как справиться с тем, что столько времени потрачено зазря? Я думаю, здесь человек, как бы есть страх, что не получится найти работу, и как бы вот что же я буду делать, если не получится. Лично мне кажется, что получится, потому что будет получиться, если ты не сдашься. А если ты не сдашься, то у тебя все равно получится. Не сегодня, так завтра, не завтра, так послезавтра. И изначально сразу настраивать, ну это мое мнение, я не психолог, изначально настраивать себя, какой-то делать себе запасной вариант такой, так, ну вот если я не вкачусь, ну тогда скажу, что и не надо было, да и вообще оно все это там обман и так далее. То есть как-то уже заранее программируется история про, ну, какой-то неуспех. И как будто так, ну, не знаю, в общем, как будто не самый выигрышный вариант. Денис, наверное, тебе лучше будет что-то ответить. Ну, то, что ты сказал, это самосбывающееся пророчество, такая есть история. Если интересно, могу о них вот рассказать побольше, как они вот работают, какие они есть, как эта вся штука работает. А про страх неудачи, он нормальный. Он новый. Другое дело, как ты с этим страхом справляешься и какой он. То есть он полностью тебя захватывает и парализует. И вот интересно вот об этом скорее. А то, что тревожится, а вдруг что-то не получится, это вполне себе нормально. М, Но, как мы уже сказали, вот ранее, да, тут история о том, что не все зависит от тебя, например. И что значит не найдешь вот работу? Можно провалить собеседование одно, второе, третье. Но чтобы прям вот как-то все, но это прям надо постараться и специально вложиться. То есть, насколько я понимаю, какие-то знания-то у вас все равно есть и все равно приобретены. Не-не, То есть, знания у нас хорошие. То есть суть просто в чем? Есть уровень там junior, есть middle, senior. Мы сразу Мгм. учимся на мидла, мы сразу учим все эти технологии прям настоящие, то есть максимально приближенные к реальным проектам. Обучение как бы, ну, вот максимально как вот на самом деле. То есть технологии все есть, знания есть. Нет только строчек в резюме с опытом. Эти строчки как бы дорисовываются, и, соответственно, идем на рынок вот как мидлы. Но вот страх весь этот становится, разумеется, больше. Одно дело, когда ты идешь со знаниями, в резюме у тебя ноль, вроде как, ну, я же никого и не обманываю, ноль, М, но с нулем не берут на работу сейчас, просто не берут. У тебя должно быть там X лет опыта, там, не знаю, год, два, три. мгм. И вот это вот, ну,
как бы все, видимо, в кучу перемешивается, что а вот я не найду, меня расколят, а я знаю недостаточно, потому что человек не знает, сколько нужно знать достаточно, сколько недостаточно, потому что он еще не работал, ну, по сути. И отсюда вот весь этот страх, может быть, неверие в это все, при том, что как бы, ну, есть вот перед тобой такие же ребята, как ты, вот они, у них получилось, они вкатились, нашли работу, но вот страх этот есть все равно. Мгм. Ну, опять же, то есть я вот думаю уже о самых катастрофических сценариях, что произойдет, но уже озвучено, да, что потрачено много времени, много денег, много сил там каких-то, да, вот таких вот историй. Как с этим справиться? Не знаю, как с этим справиться. Ну, сказать, да ладно, не парься, все будет норм, но такое ж не работает. Интересно проследить бы хорошо тебе, а это тебе характерно именно здесь, вот так вот, тревога и неуверенность? Или, в принципе, всегда, вот, ну, в жизни, раньше так было, ты вот тревожился, сомневался, как-то вот это. Если это по жизни, да, вот такая история идет, это как бы один вопрос. Интересно, почему, и хорошо бы, правда, словиться с реальностью. Хорошо бы получить обратную связь от других коллег. Если тебя волнует твоя профессиональная история именно, хорошо бы очень поддерживает обратная связь от коллег. Ну, а какой ты? Как они вообще видят тебя как профессионала, например, как коллегу? Ну вот если будет такая возможность, я просто не знаю, как у вас это устроено, да? Ну вот хорошо бы коллеги. А как вы думаете, я вот как? Запросить обратную связь у таких же учеников, которые учатся. Да, я вообще как? Мы же помним, да, что все наше мнение о нас от других людей. А мнение коллег, а нам от кого еще поддерживаться? В профессиональном смысле только от коллег, которые тоже в теме. И это очень сильно поддерживает. У, у терапевтов есть такая практика, ну, у нас, у психологов. Мы же когда учимся, это что же очень страшно. С живыми людьми-то выходить, внутрь работать, нифига себе. А вот и запрашивается обратная связь коллег. Вполне себе, как я это... И здесь очень тонкий момент. Как ты будешь справляться, в том числе и с положительными, и с теплыми словами, со словами поддержки в свой адрес. Вот он тут и самозванец вылезет, и вот это есть. Ой, нет, нет, что вы, да я вообще ничего особенного. А вы точно меня ни с кем не спутали? Да я вообще... Вот здесь важно обратную связь позитивную уметь, если не умеешь, учиться принимать. А то мы обычно всякие какашки в свой адрес очень быстро схватываем и еще сверху еще надумываем. А вот хорошие вещи мы себе присваивать не умеем чаще всего. Надо учиться уметь. Вот как-то так. А волнение – это нормально, но это должно быть волнение, а не страх. Это вот разные вещи. И это страх или прямо ужас. Вот тоже для себя как бы, да, вот Я не история думаю, что это такая. прям ужас, потому что прям ужаса ни в ком не ощущаю. Ну вот фоновые такие истории точно есть. Вот кто этот вопрос Это не... написал, в личку мне напишите, я вас оценю, тебя оценю. Скажу, как ты норм, не норм, как у тебя уровень знаний. Да. Но это ж еще, это следующий уровень, когда в общей истории при всех, же это ладно в личку так можно, а когда это все ж видят, это ж надо как-то, на Ну, это ж надо как-то поэтому вот пусть в личку пишут, реагировать. да. В Ну личку, да. начнем с лички, а там разберемся, Да, посмотрим. не обязательно сразу ж, да. Я вот не знаю, как там у вас устроено, видите ли вы вот работы друг друга, как там вот профессионально это Записи видите ли вы? собеседований мы видим друг друга.
То есть вот на собеседование, когда люди ходят, они записи в паблик выкладывают, и это все могут посмотреть. Мгм. То есть, в принципе, Ну вот, может прийти обратная связь по собеседованию от кого угодно. да, ну, хорошая практика для прокачки уверенности от коллег. Да, но только сильно там не надо вот это вот, я такого никогда не видел, ты был великолепен, там вот эта история, потому что, ну, человек сразу поймет, ну, понятно. У него и так-то будет обесценивание этой всей истории. Ну, понятно, что вы мне пишете, а что бы вы мне еще написали тут, да, типа, я же вижу, от кого это пришло, ага. Еще бы ты мне там чем плохое написал. Поэтому постарайтесь максимально конструктивно. Уж такая Короче, кто практика хочет писать хорошая. это, фидбэк на техсобесы, можете писать, но только не перехваливайте. Замечание Реально. от Ну, психолога. может, кому-то правда очень понравилось что-то. Тогда да. Но все-таки да. Мгм. Следующий вопрос, он такой из... а, Следующий вопрос, он такой более практический. В общем, человек ради обучения сократил, ну, работает сдельно, сократил свои рабочие часы, чтобы больше уделять время на учебу, и чтобы быстрее вкатиться. А, Из-за этого затягивается обучение в любом случае, время идет, нарастает тревога, чувство вины, что лишаю семью части дохода здесь и сейчас. Приходится сильнее ужиматься. Опять же, что если я не справлюсь, и все это было зря, но мы этот вопрос сейчас разбирали. В общем, чувство вины и тревога на фоне. А, Может быть, тоже есть, что вот в этом кейсе добавить, он похож на предыдущий, но вот тут есть конкретное. То есть человек ради цели урезал часть своих доходов, чтобы больше учиться, и вот есть чувство вины, что семья недополучает чего-то здесь и сейчас, и тревога на фоне чувства вины. Вот раздели ответственность с семьей, с женой. Приди, скажи, ну, вот, слушай, вот такая вот история. Либо мы сейчас ужимаемся, но перспектива, да, как бы есть. Либо мы как бы не ужимаемся, но, соответственно, перспективы нет. Ты как? Раздели ответственность. Ну, зачем ты ее таскаешь сам? Это потому что это же вопрос семьи. Ну, посоветуйся с семьей, если это для тебя вот эта вот история. Все, раздели. Не берите на себя дохера ответственности. Разделяйте и скидывайте ее где только можете. Дышать станет легче, небо будет чище, вот, и все такое. Солнце станет ярче. Ну, я тоже так считаю, что если ну, такие серьезные вопросы, как ну, там, год обучения, полгода обучения, они должны решаться как-то коллегиально с семьей. И, ну, то есть, с той Конечно. стороны, человек должен понимать, ну, какой ценой это все дается. И что это Да. и какая-то игра не в одни ворота, это должно быть совместное решение. И что будет тяжело на этом пути, человек должен как-то понимать эту историю. Поэтому, поэтому вот прям полностью поддерживаю. Мгм. Так, следующий вопрос. Ну, это, наверное, синдром отличника. Мгм. А, Как справиться с перфекционизмом, когда кажется, что код никогда не будет идеальным? У разработчиков есть такая история. Написали код, он работает, и начинается типа, так, вот я его сейчас чуть-чуть лучше сделаю, улучшить его чуть-чуть, там какие-то... В общем, бесконечно вылизывать можно код, улучшать его, чтобы он был красивее, вот прям вот там, я не знаю, какой-то идеальный, потом еще более идеальный, еще более идеальный. И так можно просидеть там всю ночь, вместо того, чтобы там сделал за 2 часа и отдал, оно работает. Но вот какое-то чувство внутреннего перфекционизма тебе дает, и ты вот сидишь просто и не можешь остановиться. Это буквально люди не могут остановиться. А что в этом плохого? Ну, Они хотят пусть вылизывает. заниматься чем-то другим, видимо, А, очевидно. видимо, значит, не хотят. Возможно. Да, вот эта история перфекционизма, опять же, это в жизни проявляется тоже или только в коде? Может быть, это правда история о том, что все должно быть идеально, носочки должны быть сложены в стопочку, да, вот как-то вот кроватка заправлена идеально. Но если у человека такой стиль жизни, а что вы сделаете? Ничего. Ему так нравится, по-другому он вообще ничего не будет делать тогда. Другое дело, если это человеку мешает, надо спросить прежде всего у него, это ему вообще мешает?
или нет. Вот здесь, если правда стоит задача, значит ставить задачу или до него доносить эту задачу. Идеально вылизывать не нужно. Нужно приоритет быстрее. Все, человек будет думать, все, окей, Но окей, это он должен сам быстрее. себе эту Приор- штуку в голове поставить, потому что на работе прилетает задача вот сделать это. Он это сделал, но дальше начинается вот это вот какая-то, не знаю, гонка, может быть, с собственным самолюбием или, не знаю, в общем, с чем-то таким. Вот я же крутой инженер, классный, я сделаю лучше. Никто не требует этого на работе. Это он как бы сам себе вот такую придумывает. Как себе Здесь как установку сделать бы такую? Здесь как бы двоякая история. Это может быть правда увлеченность, и человек вот увлечен. Вот эта история-то ему нравится, он готов тратить свое личное время. Ну тогда чего там, если временных вот рамок никаких нет. То есть он вот расходует, если ему это нравится, он туда и не затрачивает ничего особенного, да, он занимается тем, что ему нравится. А ставить вот рамки в таком плане, да, такому человеку, который не может остановиться, значит, у него структуры там нет, да, собранной. Значит, ему выставлять структуру и временные вот рамки какие-то, да, что приоритет быстро и просто. Приоритет не идеально. А как ему оттуда выходить? Ну, осознавать, наверное, что. Просто смотри, здесь как бы такая история, что если ему сказать, слушай, ну ты же делаешь не шедевр, ну елки-палки, ну это абсолютно попсовая приложуха, там, да, какая-нибудь, сделай быстро и забыл. А, так это, блин, это же из-за денег. Ну ладно, хрен вам, вот вам из-за денег. А он может это, вот ему нравится искренне это делать. Здесь можно подрезать как бы крылья, поэтому... Но до него, конечно, нужно донести, если ему это мешает, если это запрос, да, действительно пришел от него, значит, ему с этим как-то не ок. Он не может остановиться, и он постоянно это улучшает. Ему надо это замечать. Вообще-то от этого страдает, например, сон. Из-за сна страдает все остальное. Или страдают вот эти вот другие сферы жизни, что в жизни есть не только код. Есть какие-то еще вещи, удели время им, потому что если ты так будешь продолжать, ты ни к чему не придешь. Вот примерно Окей. так. Не знаю, как еще ответить. Спасибо. Есть у кого вопросы, кто хочет задать их, ну, как бы лично голосом? Поднимайте руку, пока я там сейчас посмотрю следующий вопрос в нашей формочке. Хорошая возможность поднять руку и задать вопрос лично. Я думаю, все уже устали. Окей. Ну, мы сейчас еще пару вопросов пробежимся. Я думаю, будем на этом финалить. Следующий вопрос немножко странный, но тем не менее я его прочитаю. В общем, суть его так, как я просто прочитаю, как я его понял, точнее объясню. Я учился в ВУЗе и не получил работу по специальности. Стоит ли мне рассматривать работу руками, потому что я вижу, что мои знакомые, которые работают руками, это, понимаю, физический труд, они кажутся мне более счастливыми, чем я или вот те, кто работают не руками. Опять сравниваем себя с другими, Похоже на то. но стоит ли рассматривать работу вот руками? Ну, попробуй. Зайдет или не зайдет, не знаю, сейчас лето, пойди на подработку куда-нибудь. Ну, попробуй. Как же тебе это сказать? Попробуй, посмотри. Может быть, это со стороны кажется так все прекрасно и высокооплачиваемо. Типа, хоп, поработал 8-часовой день, там 5 тысяч заработал, например, там, или что-то такое. Ну, попробуй. Физически то тоже такая история. Окей. По-другому не ответить. Как тут Ну, тут ответить? да, сложно понять, насколько физически труд и конкретно что делать. Смотря что А, подходит. Может быть, действительно, да, кайфанешь, там вот эти вот эндорфины пойдут, да, вот эта история. Но тут тоже может быть, физический история, труд, он то, что очень зависит. думать меньше надо.
Меньше думаешь, Да, голова чище или там это, короче, никаких думок ну, нету, вот этих тревог. можно так отдыхать. Нет, тревоги-то все равно будут, но этот труд очень завязан на физике. То есть заболела там, например, запястье. Все, у тебя и заработка никакого нет. Что ты будешь делать? А дальше? Ты будешь становиться старше. Тебе будет 45. Ты так не сможешь уже работать. Чего будешь делать? Тогда будешь учиться. Ну, чем раньше начинать осваивать какие-то истории, тем лучше. Хотя можно на самом деле в возрасте в любом есть. Главное, чтобы это подходило, нравилось. Мгм. 100%. Вопрос следующий. Как, он такой простой, прямой, как в конце рабочего дня освободить голову от рабочих вопросов? То ты просто выходишь и говоришь: так, все, идите все нахрен. Я пошел домой. Вот. А дома пошел. Смотри, здесь важно, есть ли какая-то жизнь, кроме вот работы. Потому что правда, если ты как бы приходишь после вот работы в квартиру, а там как бы никого нет, и стоит комп, и выходные там, и нечего поделать, есть ли другая жизнь? Вспоминаем, да, вот эту историю опоры. Что там с другими сторонами жизни? Если их нет, и работает вся твоя жизнь, никак. А что у тебя еще есть? Ну, у тебя ничего нет. Осознать это, поплакать и начать как-то вот развиваться вширь. Может быть, уже хватит на работе копать вглубь. Может, уже посмотреть по сторонам, что есть еще много чего клевого, интересного. Следующий вопрос, он, в принципе, думаю, как будто бы ответ прям зашит в самом, в самом вопросе. Следующий. Меня раздражает обстановка дома. Рутина и однообразие. Утром садишься за учебу, потом работа. После работы прогулка, ужин, опять учеба. Работаю дома. Все проходит вокруг рабочего стола и стола на кухне. Даже сплю на диване возле стола. Отдохнуть непонятно как. Поиграть и посмотреть фильм, опять там стол, та же комната. То есть ничего не меняется. Ну, прям крик души, что же делать? А вопрос в чем? Что же делать? Что же делать? Да, что же делать? Пойти в зал, который поближе к дому. Только смотрите, зал это не какая-нибудь там пыльная качалка в подвале. Вот призываю всех, идите в хороший фитнес, где все красиво, где есть сауна, хамамчик. Идеально, если будет бассейн, но кто-нибудь бассейн, фиг с ним. Чтобы туда приходить, отдыхать, чтобы был вежливый персонал, чтобы были чистенькие полотенца. Вот это все, чтобы можно было не только там потренироваться, заняться собой, там, да, там как-то там педали покрутить у каждого по-разному. Ну и потом в сауне погреться, да, как бы на красивых девушек там посмотреть, простите, или на парней, кому там что. Вот обстановка должна вот располагать. Если у вас рабочий день, правда, проходит дома, мне это знакомо. Надо брать себя за шкирку и выводить. Ну, прям так. Вот фитнес, либо сделайте вот ритуал, привычка. Вводите все в привычку. Мы– это наши привычки. Сначала потихонечку, сложно, будет влом ходить в зал, например, там, да, вот что-то такое. Но потом это станет частью вашей жизни. И совершенно незаметно и без напряга вы прокачаете офигеть сколько сторон своей жизни. Могу сказать свой, например, опыт про какой-нибудь, не знаю, там что, контрастный душ, например. Отвратительная история. Просто вообще, для меня это было немыслимо вообще. Как это холодной водой? Это ужас. И я сейчас без него не могу жить. То есть я абсолютно другой человек после него. Я заползаю в ванну еле-еле, потому что не выспался или вчера там что-то такое. Я выхожу просто так. Где, что, кого порвать? Вот
И это потихонечку вошло в мою жизнь, и я без него теперь вот плохо обхожусь. И я получаю это мазохистическое удовольствие практически, но оно, блин, работает. Ну, это тоже физиология, там тоже выделяются эндорфины, дофамины, вот эта вся история. Но это вот такая штука какая-то. Вот вводите в свою жизнь полезные привычки. Вот потихонечку. Они могут казаться сначала, опять же, контрастный душ. На примере контрастного душа. Не надо сразу же в ледяную воду лезть. Ну, чуть-чуть похолоднее. Потихонечку. У большого слона по чуть-чуть. По чуть-чуть. Не надо приходить в тренажерные залы и рвать там железо 2 там часа упахиваться. Да придите и вы просто, не знаю, походите по беговой дорожке, даже бегать не надо. Просто приучите себя к этому. То вот здесь вот здорово, приятно пахнет, красиво, сауна. Для девушек это вообще важно, чтобы все было симпатично. Ну вот, это такая история. Хорошо, будет, наверное, финальный вопрос. Если еще останется немножко времени, я задам еще один вопрос от тебя, ну, либо уже нет. Мгм. Вопрос следующий про нарушение сна. Могу быть О, уставшим, хотеть спать, но не засыпается совсем. Ложусь в 10, до 12 не спится, могу проснуться ночью, не заснуть. Снотворное, не указано какое, тоже не помогает. Долго лежу, не засыпаю. Потом днем плохо себя чувствую, ложусь спать по нескольку раз в день. хочется спросить, о чем думаешь? О чем тревожишься? Ну Скорее всего, вот, что-то ложишься тогда. на фоне, допустим, обучения, пусть это будет, на фоне тревог вот этих предстоящих собеседований, полагаю. Мгм. Но, опять же, без это все очень индивидуально, но вот такие вот общие правила, да, например, что м, чаще всего вот режим и сон нарушается из-за тревоги, из-за переживаний, из-за каких-то вот таких вот историй. Э, Второе, это, конечно, сразу перед сном нельзя, все знают об этом, залипать в телефон, да, ну, потому что вот хотя бы за полчаса, ладно уж за час, господи, кого мы, блин, обманываем, да, никто там, да, но хотя бы за пол там часа отложите его, отложите. В интернете, в Ютубе полно медитативных техник по засыпанию. Многие из них работают. Прям вот включить успокаивающую музычку, дождя там какая-нибудь вот такая. Ну, правда. Но здесь просто человек пишет, что снотворные не помогают. Вот если снотворные не помогают, то здесь вопросы. То есть тревога либо это снотворные какие-то, не такие, либо, правда, тревога настолько большая, что не помогают, надо к специалисту идти. Сон крайне важен. Вот наша психика восстанавливается во сне. Когда мы спим, мы восстанавливаемся. Если сна недостаточно, наша психика истощается. Это приводит к выгоранию в том числе, да, то есть вот это не успевает. Очень важно полноценно спать. Полноценно спать, например, помогает, ну, простите меня, физическая нагрузка. Вот этого, да. В ритуал возьми, прогуляться, не знаю, где там кто вот живет, да, ну, какой-нибудь на часик пройтись, но сейчас лето, правда. Да, побыть собой. Опять же, от чего это тревога? Правда, тревога может быть объективной. Какой-то непростой период в жизни какой-то. Надо об этом говорить, вот разбираться. Так универсально это телефон нафиг, тем более фитнес, спорт нормализует фон. И соблюдение дня. То есть неважно, что ты засыпаешь в 12, если идешь спать в 10. Кстати, почему ты идешь спать в 10? Вроде это не поздно. Почему не в 11? Ну, не знаю, есть кто-нибудь, кто ложится спать в 10?
Может, потом на Вот. работу просто кому-то в 6 вставать, не знаю, предполагаю. А, мгм. Ну тогда да, тогда возможно. Ну тогда, значит, не высыпаешься. Опять же, почему? Лично все индивидуально, правда. Подумай сам, но не спишь. Если тревожишься, думай, о чем тревожишься. А, Свежий воздух, прогулка, физика. Но если снотворное не помогает, обратись к специалисту. Важно наладить сон. Вот это приоритет. Долго так не протянешь. Ну вот. Хорошо. И финальный вопрос от меня. Это скажи, пожалуйста, как подружиться со своей тенью? Что для этого нужно сделать? Как ее познать и наладить с ней там чего-то там? Подружиться. А зачем тебе с ней подружиться? Ну, просто я где-то услышал про Карла Юнга, и вот все говорят, что там, в общем, есть такая тема. а, Человек не может быть полноценным, если он со своей тенью не подружится. Я не знаю, полноценный я или нет. Ну, раз говорят, надо попробовать подружиться. Тут дело в том, ну, немножечко с отвлеченного, да, начну. Тут как бы история в том, что ты себя чувствуешь ущербно, ты себя чувствуешь Совершенно неполноценным. нет. Ну, ты же знаешь золотое правило сисадмина. Не лезь в систему, которая вот работает. Улучшать не надо, блин. Не надо, все сломаешь. Не надо вот Ну, в этого всего принципе, делать. да, Это согласен. во-первых. Если что-то не мешает жить и не тревожит, оставь. Пусть вот работает. Другим, может, важно. Вот там вот у них там. Если все ок, зачем лезть? Во-вторых, ну так уж, если предположим, что тебе важно, да, это делать. Кто-то из великих сказал, что утром, когда ты проснешься, подойди к зеркалу, которое в полный вот рост, да, без одежды, голым, не побритый там, ничего, девушка не накрашена, вот это все, вот это вот опухшее, вот такое вот. И познакомься. Это ты. Без всяких там улучшайзеров. Вот это ты. И другого у тебя в этой жизни не будет. Поменять класс, вот расу не выйдет, да, вот ты гном, все, ну, условно говоря, вот ты вот видишь, вот гном, за эльфа пройти не получится, все, вот такая вот история. Поэтому ведь в теневой стороне не только негативные истории, там же, ну, все скрытое такое, да, там просто у всякого негативного качества, как у любой медали, есть две стороны. Вопрос ты, конечно, задал напоследок. Вот нет ни одного однозначно плохого качества. Вот какой бы, вот злой, например. Злой, зато твои границы будут отстаиваться. Ты как бы тебя не будут использовать чаще всего, потому что связываться с тобой не захотят. Но как бы есть и минусы, например, да, что, ну, друзей у тебя будет немного, но они тебе и не нужны, в принципе. Они же все кто? Правильно, козлы. Вот, так-то, ну, если ты злой. А злой, откуда ты злой? Чего злишься-то? Злость– это вот реакция на что-то, причем защитная. На что? Кого защищаешь? То есть это неплохое качество само по себе. Это твоя ответка, чтобы тебя не вот ранили, например, да. Обидел тебя кто-то, девушка тебя очень сильно предала, изменила, ты злой теперь, например, на весь женский пол. Потому что было очень больно. И теперь ты не хочешь, чтобы было так опять, и ты на них злишься, условно говоря. Поэтому подружиться, узнать себя. Хороший вопрос, на самом деле. Я просто про технологию, как это делать самому собой. То есть на сессиях, да, то есть с психологом, это ясно как.
Где делать? Тут Мы уже там, я, вопрос в том, надо ли оно вообще, а надо то, ли оно может, оно вообще, в вообще? принципе, и лучше туда и Не это лезь, самое, не не лезть. болит, не трогай. Вот относится ко всем. Вы задайте вопрос, вам это зачем? Вот вам это зачем? Вас это беспокоит или вам это интересно? Вы можете там столкнуться с какими-то неприятностями, откопать не клад, а какую-нибудь, например, нехорошую штуку. А оно вам зачем? Жили же до вот этого спокойно и жили. Зачем вам куда-то там в детство там копаться? Это там уже вы, блин, и забыли, а сейчас вы, блин, как это откопаете? И что с этим делать? Нет, ну с этим понять, но это долго, это неприятно. Зачем? Окей, Вот тогда мы, вообще пожалуй, этот оставим эту вопрос, тему. да, этот вопрос я призываю задавать всегда всем. А нафига? Вот, а зачем? Смысл какой? То есть процесс ради процесса, ну такая себе история. Если есть потребность, да. Вообще понятие психологического здоровья, психического, ну его как бы нет особо. Оно есть, но оно очень сильно, да, как бы, ну, например, это когда тебе самому с собой ок. Это вот признак психологического здоровья. Вот тебе самому с собой нормально проводить время. А так, если ты живешь нормально, какая разница, как там у других устроено? У тебя норм и норм. Не надо копаться. И придет время, приспичит, будет необходимость, ты встанешь и пойдешь к психологу, ну, условно говоря. Пока нет. Психиатров. Или к психиатру. Это уже кому как, да. Все, хорошо, понял. Спасибо тебе за ответ на этот непростой вопрос. В целом, спасибо тебе за то, что ты к нам сегодня пришел, за твои ответы. Я надеюсь, всем ребятам, большинству понравилось. Я постарался осветить большинство вопросов, которые пришли в форме. К сожалению, их пришло больше, но в основном они плюс-минус где-то пересекались. Поэтому спасибо тебе за твою компетенцию, за твои советы. Я лично был очень рад с тобой пообщаться, познакомиться. Очень все понравилось. Еще раз спасибо. И, наверное, до каких-нибудь скорых встреч. Да, всего доброго. Прекрасные вопросы. Все, тогда Счастливо будем на всем. этом прощаться. Спасибо тебе и пока. Пока.